с более таким уклоном, отвечая на вопросы. Я смотрю, некоторые умники, умницы не понимают политику нашего канала. Скажите мне, как слышно? Хорошо меня слышно или нет? Ибраим, мухашу сажа. Слышно меня, не слышно меня. Так, чтобы мы могли с вами поговорить. Так. Так, руку подняли. Разрешить. Разрешить. Ибраим, алейкум ассалам. Хэш выступ? Му хэш усалиш. Раз, два, три, четыре, пять. Вышел, пагал по буряке. Так. Слышно меня? Видно меня? Так, фанат. Разрешить. Ой, подключите его, YouTube. Алейкум ассалам. Так. Вчера у нас, пока мы с вами говорили, ряд вопросов, которые вы слышали непосредственно во время эфира. Я надеюсь, что сегодня подключаться, может быть, подключаться те самые люди, которые вчера меня немножко якобы обескуражили и задавали вопросы. Так, вопросы, которые вчера мы рассматривали по истории, я принципиально в своем эфире еще с вами говорил и придерживался одного. Как вы знаете, так, собор делаешь. Так, что... Собор делаешь. Так. Задали вопрос вчера по государству Сим-Сим. Вчера, я не помню, это был Син-Ценохчи был или это был другой человек, который задал вопрос мне по вопросу Гаюрхана или же государства Сим-Сим. Так, разрешить говорить от Эмата Айнирасар. Ага. Вроде бы да. Син-Ценохчи. Ассаламу алейкум. Вари, я помню, вчера сказал, что источники, которые у нас есть по государству Сим-Сим, географическое расположение его, общий скользящий ответ далеко. Но дело в том, что некоторые из представителей нашего YouTube-канала начали умничать и говорить мне о том, что, отвечая на вопросы, я не сказал, что я где-то слышал, как говорится, о государстве Сим-Сим и Гаюрхане.
Аса Шугдаэлира из-за Цухайна, Очхайнаха в истории есть различные моменты. Я всегда говорил и рассказывал вам о том, что я не всегда люблю показывать те негативные стороны, которые непосредственно есть у некоторых историков. Почему я это делаю? Раз, два, три, четыре, пять. И раз, два, три, четыре, пять. Я пояснял всегда. Негатив, который всегда мы говорим о нашем народе, его достаточно. И вы знаете об этом. Но я так понимаю, что многие были не удовлетворены моим ответом, потому что якобы я не знаю этот вопрос. Я хочу сказать так. Я могу зачитывать простую информацию, рассказывать. Могу от себя рассказать так, чтобы было более острые углы обойти. Я могу просто-напросто сказать, допустим, на вчерашний вопрос Сим-Сим или Самим или Сим-Сир, историческая область, либо государственное образование на территории Чечни, Нохчичу. Давайте по-другому я поясню, и вы поймете, почему я не хотел об этом зачитывать. Раз вы, это ведь здесь же есть умники, которые говорят, что мы не знаем или что-либо говорим. Упоминается вообще Сим-Сим государство, упоминается в двух источниках. Хроника Низаб ад-Дина Шамия Чусой или Зафар Наме, начало 15 века. Если я помню, если это ошибка, прошу сразу прощения. В хронике Шараф ад-Дин Язди Зафар Наме в середине 15 века. Упоминание связано с походом непосредственно Тамерленга, Тимура Хромова на Золотую Орду в конце 14 века. То есть мы говорим конкретно о 14 веке, то есть упоминания, которые есть, о Сьючеге упоминанию конкретно. То есть те, которые официально пишут, да, и официально был, что Хума, я зачитывал, и мне не сильно оно понравилось, в каком плане, вы сейчас сами поймете. Поскольку ну ладно, оставим лишние баталии. Ну, речь идет о Золотой Орде. Именно в этот период упоминается государстве Сим-Сим, говорится об этом, упоминанию. Так, ряд нахчивских исследователей считает Сим-Сим или Сим-Сир раннефеодальным общечеченским государством. Раннефеодальным, понимаете? Это первое, на что стоит отметить, делать внимание. Я вам рассказывал, что когда я разговаривал с нашим историком, аланистом Хизрием Хаджи Ахмедовичем, у нас были баталии по поводу, потому что многие чеченцы говорят, что мы не были феодальным государством. То есть у нас не было князей и так далее. То есть мы были все равными. И все всегда говорят, у нас не было войны, у нас не было сословия, у нас не было феодального государства. Если это так, то ссылки на эти документы, которые вы просите, Сим-Сим, и вообще, они говорят, что это было раннефеодальное государство, чтобы было понятно, раз вы хотите, чтобы я вам объяснял на языке историков. Особенно я хочу, надеюсь, что в Ютубе этот человек послушает сегодня или завтра. Нохчимата язвашхена, шаш айтарш яверчхена, шаш чошмхичхена, делахцу и хунца элир, цунцаха артиш или хунца элир. Хотя бы харт, что аж ючел хумша, аж яшел куранша, жвакца далуш мавацу. И аж яшек цеяшавацу. Ну, хорошо, адуйта дуэйс. Надеюсь, теперь вы будете довольны этим ответом. Это синценов чахрывца бонус. Я человек, который прослушал в Ютубе вчерашний наш эфир, написал мне на чеченском языке, начал умничать чуть-чуть вентилятор латы. Ну, раз хотят официалка, от себя официально что. Где, если я ошибаюсь, пускай я в конце, в каких книгах я где прочитал Асхуай Табду, чуть-чуть, пускай проверит, вру я или не вру, чтобы было понятно. Вот, упоминание связано с походом Тамерлана на Золотую Орду. Об этом я вчера еще в конце говорил, в конце 14 века. В ряде современных, общечеченским, заметьте, общечеченским государством. И проводил аналогию названий государства, княжества.
с населенным пунктом в Чечне с аналогическим названием Симсир. В конце XIV века войска Тамерлана завершили последний поход, как и вы знаете, на Тохтамыша имеется, Золотоордынского хана Тохтамыша. Помимо многих земель и народов в этом походе среднеазиатский полководец, как мы знаем, он не был из прямого рода Чингисхана, поэтому его историки всегда описывали как среднеазиатский полководец отправился на территорию Северного Кавказа. Согласно Зафирнаме, после очередной победы в этом регионе, как мы вчера я вам говорил, в этом регионе, Тамерлан в оригинале Сахиб Киран Аль-Ярмачусу несколько дней стоял в Биштаге. Биштаг – это Пятигорье, чтобы было понятно. Это область Биштау, вы знаете, название есть Биштау. Биштаг остановился в этой местности, предаваясь удовольствиям Элдарцикацудяязин. То есть это местность в Пятигорье, поскольку сегодня хотят, чтобы более официально Аесин. После этого он ускоренным маршем направляется к Симсиму. Среди правителей, и вот тут ответ уже непосредственно Синци Хонхазит, чтобы было понятно, где я это увидел, зафиксировано. Среди правителей Симсима называется Гаюрхан. Гаюрхан и его сын Мухаммед. То есть, чтобы было понятно, Гаюрхан, как бы имя, и его сын Мухаммед. И это 14 век. Всем людям, которые говорят, что чеченцы приняли ислам якобы в 19 веке, там есть сказочки, да, у нас нордийские, особенно с восточной стороны, некоторые с западной стороны, которые говорят, вам ислам принес имам Шамиль. Или тем людям, которые говорят, что во время нашествия Тамерлана, амира Тамерлана, которые якобы ногчи не были мусульманами, и это лишний раз повод, чтобы было понятно. Отца звали Гаюрхан, а сына звали Мухаммад. То есть это бы не было бы, как говорится, непосредственно во времена язычества или во времена наших ногчи, которые не являются мусульманами, своих сыновей называть, тем более сын правителя, называть именем Мухаммад не стал бы, если он был бы каким-нибудь язычником. Поэтому это лишний раз как бы опровергает и показывает, что в конце XIV века амир Тамерлан не распространял ислам в Чечне. То есть в то время уже были мусульманами. Это я как бы делаю очередную вставку, чтобы можете как бы проверить это, никаких проблем нету, называли его сына таковым или нет. Последний, и дальше идет, почему я не зачитывал или почему я не хотел говорить об этом, когда меня вчера спросили. Последний во время нашествия Тамерлана подчиняется со своими людьми, перешел, то есть там есть момент, где описывается, что Мухаммад предал своего собственного отца и перешел на сторону Тамерлана. И в некоторых преданиях, особенно устных преданиях чеченцев, говорится о том, что ему подарили саблю. Тамерлан подарил саблю. Конечно, здесь в этой версии говорится за то, что он принял ислам и перешел на сторону Тамерлана. То есть получается, что в этом предании, описании говорится, что он предал собственного отца. Понимаете? Ну, поскольку вы же говорите, что я не знаю, или не читал, или не знаю, где я это читал, точные даты, больше я знал. Чекиндезуй нординский, который пытается меня каким-то образом. Вы знаете, зачитывать материалы, грубо говоря, то, что ты знаешь, или где слышал, я просто-напросто пытался обойти. Поскольку вот эти моменты не сильно украшают определенную часть истории. Но раз вы так хотите, как говорится, в подробностях, его сын Мухаммад последний во время нашествия Тамерлана подчинился и со своими людьми перешел служить, проявил рабскую покорность. Сын Гаюрхана Мухаммад перешел на сторону Тамерлана и проявил рабскую покорность. Идите шудари, то, что Гаюрхан хлят цаха и цуна хлятил истории сюни цаха и мацхила цаха и бош бочак башу. Шубях бухар таалештина хар цаху швек хил цахила соат ашвар, но хадис бош кылчы ой дадуйца дуква.
Тейпанс эяк эрмадаться, чтобы я лишний раз, и это могу, конечно, сказать. Но что это дисбошкальча, войдут штуки. Как бы это ни было, позорно и звучало. Однако часть не пожелавших покориться завоевателю горцев отступили и обосновались в труднодоступных горах. Автор данного текста, Зафирнаме, сообщает, что высота местных гор уму непостижима, но Тамерлан преследовал отступающих попутно уничтожая крепости и замки. Вот этот момент каждый раз, когда мы зачитывали, когда нордийцы убеждали и говорили, что чеченские горы, Нохчи горы и наши башни, которые в тот период как раз-таки были очень необходимы, что их уничтожали и замки, и башенные комплексы, древние башенные комплексы, которые стояли с 10-го, с 9-го, по источникам археологов, которые, самый ранний башенный комплекс, который был обнаружен археологами, датированный 5-9 веком, Харачоевская башня, как мы знаем. То есть этого периода уже были, а тем более уже во времена нашествия Тамерлана в конце 14 века эти сооружения были. И Зафирнаме, который описывает это продвижение Тамерлана, которое я вам вчера рассказывал, он непосредственно описывает, что уничтожались крепости и замки. Все, без исключения, башенные комплексы и замки. По сообщению Абдар-Разака в Самарканде Тимур объявил население Симсима, что всякий, кто изъявит послушание, будет помилован, и всякий, кто станет сопротивляться, будет казнен. Однако это трафаретное обещание завоевателя не возымело ожиданного результата, в чем свидетельствуют развернувшиеся здесь большие боевые действия. То есть рассказы о том, что Тамерлан обещал и говорил, всех помилуют, после того, как было сделано, после того, как были уничтожено огромное количество представителей чеченцев, чеченского народа, которые входили в Аланское царство, которые были на стороне непосредственно Тахтамыша, на эти сладкие речи злого гения, так сказать, Тамерлана, не поддавались представители Нохчи народа. И, само собой, дальше продолжаем по официалке. Мы рассказываем по официалке, чтобы было понятно тем упрекам и остальным чекиндезам, которые говорят, что мы не знаем ничего о Симсиме или Гаюрхане, что я якобы не читал, или я где-то нахватался, услышал. Здесь нету так много описания этого, чтобы где-то их было так много источников. Ну, вы в дальнейшем поймете, почему я говорю. Допустим, о том же Хазарском каганате и Аланском царстве мы сегодня тоже поговорим, поскольку есть люди, которые любят трафаретные, шаблонные работы. То есть, когда зачитываются, когда доводятся, а вы можете в дальнейшем сразу подготовить свои вопросы и задавать. Вы задали вопросы, и вы хотите, чтобы я отвечал шаблонно. Окей? Я буду непосредственно отвечать вам шаблонно, так как вы любите. Тимур Тамерлан вошел в Нахчийскую равнину, в Чеченскую равнину. Скорее всего, в районе современного Грозного, где и переправился через Сунжу. Галечный Брод называется. Здесь в центре современного города Грозного по сей день носит имя Астах Тимур Гечу, Брод хромого Тимура. В связи с действиями Тимура на Сунже возникает вопрос о крупном алханкалинском городище, выше по Сунже от указанных бродов до 20 километров. Этот момент мы как раз таки говорили об Аланском, столице Аланского государства Магаси. Мааси, называйте его как хотите. Есть основания полагать, что среднеазиатский завоеватель долго стоял здесь лагерем. Недаром в 16 веке русские источники, запомните это, русские источники называли Алханкалинское городище на Сунже, что был городом Темириксака. И дальше мы чуть-чуть отступим, чтобы до вас довести, как говорится, некоторые моменты, которые мы говорили. Многие люди
когда упоминается эту область, не понимают. И я вам много говорил, в каком месте она находится. И такой небольшой исторический экскурс. Станица Ермоловская, бывшая Алхан-Юрт, получила русское название свое только лет 13-14 тому назад, по желанию и ходатайству общества в память кавказского полководца Ермолова. В западном направлении от станицы, в верстах в 4 находится со стародавних времен крепость, получившаяся от казаков со времен населения станицы 1851 года. Название Окоп. Крепость эта получила такое название, потому что с северной стороны на протяжении 2 верст тянется полудугою колоссального размера канала, соединенная концами с крупными большими обрывами русла реки Сунжи по середине крепости. Мы об этом очень много рассказывали, что как раз-таки Нохчи Алган-Юрта Орчел, Меттигюшуни и Ермоловская, после которой переименовали в 1851 году. Вот. Посредине крепости над рекой возвышается мрачный утес с плоской вершиной, служивший в свое время сторожевой вышкой при нашествии неприятеля. Северной столицей этой крепости имелось трое входных ворот с одинаковым друг от друга расстоянием. Каких-либо исторических сведений об этой крепости, к сожалению, не имеется, и кто ее основал, неизвестно. Некоторые старожилы Навчи, по преданию некоторых записей передают, что там жил со своим полчищем грозный вождь Хромой Тимур, при котором эта крепость имела 1900 домов. После захвата равнинной части Симсима, продолжаем дальше, после захвата равнинной части Симсима далеко не все захотели уподобиться Мухаммаду и вели партизанскую войну. Об этом мы вчера тоже рассказывали. То есть сын, который предал отца, с небольшим количеством перешел на сторону Тимура, многие, точнее большинство из них вели партизанскую войну. Об этом мы тоже говорили, делая нападение. Место этой крепости, где находилось примерно 1900 домов, или где, мы говорим, находилось Аланское царство, городище еще во времена таких ученых, как Виноградов и остальные, которые указывали, что именно в этом городище, в этом месте находилась столица Аланского государства Магас. Вот как раз об этой местности, она находится на возвышенности и стратегически очень важном месте. То есть уже в 18-м начале, точнее в первой середине 19 века, когда его переименовывали в станицу Ермоловскую, уже в то время там была местность и ворота, и рассказывали, сами русские не знали о происхождении, кому принадлежало это место и эта крепость. Где чеченцы сами рассказывали, что по преданиям это было место непосредственно Хромого Тимура. И мы продолжая дальше, мы, как говорится, продолжим. Эта война приняла широкий размах, о чем красноречиво свидетельствует тот факт, что придворные историки Тимура не посчитали нужным описать судьбу владетеля Гайрухана, а сосредоточили все свое внимание на действиях Тимура в горах. То есть дальше уже очень вообще почти что не упоминается о Гайрухане, и ведется конкретно боевые действия, которые он проводил в горах. О силе сопротивления горных чеченцев, нахчийцев, говорит и тот факт, что историки нашли нужным подчеркнуть, что Тимур лично отправился мстить и нападать на чеченцев. Действия войск Тимура в горах. Войска Тимура отдельными отрядами рассредоточились по ущельям и передвигались по горам с запада на восток, захватывая, разрушая по пути башенные комплексы, крепости, замки, расположенные в основном в горной части современных Штатойского, Шаройского и Тумкалинских районов Нохчичу. Затем, после боевых действий в Аргунском ущелье, повернули на северо-восток, углубились в лесную зону нынешних Веденского, Нажиуртовских районов, вплоть до Андийского хребта. Об этом мы как раз-таки тоже вам вчера говорили. Но здесь, в этих записях, непосредственно государство Симсим, локация государства Симсим оказывается намного больше. Вот в этом
была единственная моя ошибка. Честно сказать, почему я поясню вам. Дело в том, что государство Сим-Сим, о котором описывается, мы непосредственно, я диктовал по картам, точнее, область локализации Сим-Сима по картам. А это, я сказал вам, Гудермесский, Назаюртовский район, то есть локация была так. Здесь же указывается, что государство Сим-Сим было намного больше, и что Тамерлан именно после уже уничтожения, после Пятигорья идет и начинает уничтожать дальше, вплоть до Андийского хребта. Он уничтожается села и Веденского района, Назаюртовского района, Шаройского и Тумкалинского, то есть этой области. И, как ни странно, честно сказать, непосредственно в этих описаниях, в этом описании историками, не упоминается конкретно Галанчорский район. Здесь речь идет только об Итумкалинском, Шатойском, Шаройском, вот тех, которых я вам перечислил, то есть по официальным данным. Но я уверен, что здесь непосредственно, здесь становится немножко и понятно, почему. Потому что Нашах находился в Галанчорском районе. Если они нашли убежище в Нашхе, именно во времена Тамерлана и нашествия Тамерлана, те люди, которые скрывались в Нашхе, назвали эту местность Нана-Нашха, то есть все очаг места, где сохранилось то небольшое количество ногчей, которые после восстановления начали расходиться дальше. По-видимому, часть Галанчорского района Тамерланом не была задета. По крайней мере, так описывается, как говорится, официальных данных. Вот. Об озлобленности завоевателя в ответ на сопротивление горцев говорит следующий факт. Жители тамошних по приказанию Тимура, связав, сбрасывали с гор. Среди чеченцев сохранилось предание о предводителях тех битв. Это Кало из Шатоя, Ирдик из Зумсоя и другие. Такое множество топонимов, связанных с Тамерланом. Ставка Хромого у горы Сюлькуарт, Хромой Тимур, где остановился у Варгунском ущелье. После этого завоеватель отправился к горе Аухар, то есть нынешний Аух, имеется в виду. Расстроил тамошний улус, взял много имущества. Далее маршрут войск Тамерлана не установлен в тексте хроники. Оттуда горы Аухара возвратился и пошел в Бишкент. Комментарии свои, вообще комментируя свой перевод, Зафар Наме, доктор исторических наук, если я не ошибаюсь, Ахмедов называет Сим-Сим просто как местность на Кавказе. Также следует понимать, что географическое название, относящееся к Кавказу в литературных произведениях Средневековья, часто означали не географический объект, а некое неустойчивое политическое образование, названное по имени правившего там в данный момент лица. Согласно гипотезе некоторых современных исследователей, кавказоведов, в конце 15 кажется, века, после нашествия татаро-монголов, население Чечни образовалось, уже после нашествия татаро-монголов, население Чечни образовало государство Сим-Сим. Центр государства, как правило, связывают с областью Ичкерия, как я вам вчера говорил, находящейся в восточной части Чечни, откуда велось правление над общинами территории царства. Огромный урон стране народа Нохчи был нанесен монголо-татарскими тамерлановскими завоевателями. Плоскостные земли были разорены, и население оттуда, как я вам вчера и говорил, повторюсь еще раз, бежало в горы, или было уничтожено, или попало в плен. Но несмотря за короткий срок, исторический срок, чеченцы смогли восстановить свое хозяйство, наладить прерванные связи с соседними народами и государствами. В XIV веке чеченское общество смогло восстановить государство, известное под названием Сим-Сим. Во главе стоял известный в фольклоре Гаюрхан. Одним из свидетельств пребывания Тимура в Чечне является ров Тимура Тамерлана, проходящий по предгорью Чечни, а также находящийся около селения Дубаюрт, земляное укрепление, окруженное глубоким лом, который чеченцы называют укрепление Аксак Тимура, Хромого Тимура.
то есть такое же укрепление, как и чеченском Алхан-Юрте, уже после которой названа Ермоловка, как мы знали. Вот такие вот как бы данные есть про непосредственно Гаюрхана и нашествие Тамерлана. То есть короткое упоминание. Опять же, здесь говорится о Гаюрхане, как взяли с чеченского фольклора. Ну и непосредственно есть и критики данного, как говорится, исторического периода. Ники, если я не ошибаюсь, как бы вспомнить, то ли Шнирельман в Армиатсоне, то ли Шмилерман, ну как-то так его звали, выступает с критикой данной гипотезы, то есть он полностью отрицал это. Историк отмечает, что согласно независимому анализу Сим-Сим охватывал, теперь уже другая версия, анализу Сим-Сим охватывал равнины Восточной Чечни, примыкающие к ней Кумыкскую равнину, и управлялась на самом деле мусульманским тюркоязычным правителем. То есть это версия, которую Исюили и Гумки продвигают, что якобы туда входила почему-то Кумыкская равнина назвали. Не Кумыкская равнина, а Уховская равнина. Это междуречье Терека и Сулака, то есть она входила в тот период. И на тот период непосредственно, когда тюркоязычный Тамерлан и татаро-монголы приходили, никаких кумыков там и не было, и не могло быть. Они остались, как раз-таки считается, что после именно этих нашествий, если они таковыми являются. Правда, сегодня они уже заявляют, что они потомки гуннов, то бишь потомки хазарского каганата. Об этом мы сегодня тоже более подробно поговорим, поскольку некоторые вентиляторы хотели, как я понимаю, чтобы я максимально охватил этот период и рассказал. Честно сказать, мне это было неинтересно, и поскольку касающиеся непосредственно нас, там очень мало. Точнее, вообще фактически нет. Вообще фактически нету. Но сегодня мы обязательно захватим и поймете, почему и как. Дальше. Возглавлял тюркоязычным правителем. Из сообщества историографов Тимура известно о его вторжении в область Сим-Сима, которую обычно отождествляют с восточной частью Горной Чечни и Ичкерии. Как я вам сказал, Сим-Сим локализовать очень трудно. То есть область Сим-Сима локализовать трудно. Под этим названием могут скрываться и внутренние горные районы, это уже другие внутренние горные районы Ингушетии, или горные районы Чечни. При локализации этой области следует иметь в виду, что во время завоевания часть его населения, так, Дошла. Телефон я чувак, авиства. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Да. Как раз пока ты затронул, не отошел далеко по поводу преданий. Давай. Смотри, между населенным пунктом Цоци-Эвла и Гялган я застал эти времена, когда река Хуло или Хул-Хуло наполнялась, то через асфальт между этими двумя населенными пунктами вода с верховья отходила и протекала. А так это место между Гялган и Цоци-Эвла называли, там теперь АЗС «Кавказ», и напротив огромный магазин «Кокос», который недавно сгорел, сейчас его восстановили. Было русло такое утоптанное место, где никогда не росла толком трава, были видны камни. Это равнинная территория Курчаловской равнины. И я помню, и всегда называли это место Хуло, высохшая река, но Хуло. И вот в предании, в народе все жители, вот Гялган, Цоци-Эвла, это любой скажет, что говорили, что там трава не растут, потому что прошло несколько раз войско Тимура. Аслах Темири, Эскер, Чахданцик, Шоуштери, Иметк. По поводу преданий, что вот ты говорил. Второй момент, это и есть область Ичкерии. Да, второй момент, Кумыкская равнина. Кумыкская равнина. Я тебе скину, забываю все скинуть, а документы 1786 года
Там эта равнина называется чеченская, и приставка на двух документах, приставка ее также называют и кумыкской. Во втором документе... В последнее время начали ее называть. Да, во втором документе тоже эта местность называется чеченская равнина, и примечание, что теперь ее называют кумыкская равнина. Это тоже... Ну, как с Андийским хребтом мы вчера обсуждали. Ныне он называется Кистинский хребет, ранее он назывался Кистинским хребтом. Кистинским, да. Да, и вот сейчас, дополняя то, что как раз-таки говорил Бакар, почему я не сильно хотел, здесь в этих же источниках, в основном, которых вы хотели так подробно услышать, есть, я говорю только об официальных данных. Что там говорится о фольклорном, мы поговорим потом, в следующей передаче. И здесь это официальные данные, 1786 год документ. Не-не, я не про тебя говорю. Я говорю уже о том, что я говорил про государство Сим-Сим. Дальше, при локализациях, то, что я вам рассказывал. И здесь же, в тех же источниках указывают, часть его населения исповедовала ислам, а часть его исповедовала христианство. Ни то и ни другое не было распространено в горной, восточной, ранее 16-17 веков. Христианство исповедовали высокогорные общества чеченцев, жившие как в северных, так и в южных сторонах Большого Кавказа. То есть это мы делаем ремарку того, что некоторые люди, которые говорили, что не было распространено христианство или было, это ответ на это. Но то, что Бештаг – это древнее название Пятигорска, я надеюсь, объяснять тоже не нужно. И, вероятно, связано с горой Бештаг. Зафер-Наме, по крайней мере, так это написано. И давайте, чтобы было понятно, где это, вот обычно начинают говорить, а где это сказано? Типа, они меня поймали, типа, я еще раз повторюсь. Зафер-Наме 2008 года, можете посмотреть. На установленном Арноне сторонников Нахской теории связывают ее с обществом Аух. На установленном топоним Зафер-Наме 2008 года, страница 420, источники Гадло, этническая история Северного Кавказа 13 веков, СПБ, издательство Петербург. Вы можете по Салигов, 1995 год, страница 35, Минас 2007 года, по странице 580. Айдаев, Аю, чеченцы, история, современность, тоже можете по 1996 год, 351 страница. Дальше. Сигаури. Очерки истории государственного устройства чеченцев древнейших времен. Русская жизнь, 1997 год. Зафар-Наме, 2008, страница 203. Хизриев. Нынче. Далге, что Далде, 1992 год, страница 87. Ахмадов, Яус. Тоже. Гумба. Тоже. Курумов. Тоже. Хасмагомадов, тоже в 2019 году выпустили. На странице 594 Терские ведомости, номер 176, 1917 год. И Фурсенко, Чубарьян, Анчибадзе, Аратюнов, Витков, Власов, все эти, все эти источники, которых вы можете найти непосредственно, прочитать, ознакомиться с данными материалами, если в Бамабаре, где написано, как написано. Эти книги у меня есть, я просто брать их и описывать этот период. Там есть более сильное описание предания. Мух предал, там очень ночиматты даются дуас, а дух плахиге, дух яхиг милюца, камял дешхайна, он истории, цеха и цедуйте, а судите язык. Башла. Халда сунцун никцего сун картинка дом делин сохеш он телефон номер 755 тут я халер цифр бисхилюхо иншаллах الله خير ساعات خواتين صرت دخسن تعزانا حقيقة слушатель, он, это вопрос статил моментчика, да, что извини, да, что хара не стас, бог, да, имаешь стат. Запрос, хамаятиновый, принятие, идется о проблеме. Вот. Так, точно так же вы можете найти
Шараф ад-Дин Язди, упоминание о походе счастливого Сахиб Кирана в Сим-Сим и на крепости неверных, бывших там, Зафарнаме, книга «Побед Амира Тимура». В варианте перевода с персидского староузбекским Мухаммедом Али ибн Дервиш Али Бухари, Аль-Бухари, 16 век. Перевод со островов, ну, короче, дальше уже, думаю, перечислять, как говорится, материалы, где вы можете это прочитать, чтобы у вас не было вот этих высказываний. Я специально всех этих названий сегодня сидел, записывал названия вот этих ссылок историков, которые описывали эти моменты. Так что Гайрхан хляц дийти, тюнк анталяц дийти, хавулвельча, дийц вулвельча, мадар дийча, это, во-первых, фольклорное в основном описание. Милштейпан вари, худерейцу, мушеда, предать вери, кварт бахари, хан Тимур агу милшбюлери, милштейп мишдари, и чаби гязин душун. As duizer dati, сонсей қандойз, сонсей тейп ништойз. Ди хартейпа нохчиду, си хартейпа нохчиду. Астан вауан дейц мадейсан дейла. Башлам айца дейс ямегердер, иштабуаин питан диаш вайхляц вохум шязуш беш элду қетиш. Шусун вахи нахун церха и он истории хаде. Дер хай. Дукчко ха. شون خاطر شون وقتا شو واخوشنا میچه خویا شت ش تنا خز اور اونیش داشته ش وینتیلاتور لاتن اش قامیش دو جواب دل دیشتگه عدیتن همون جواب دل مدیزیا جواب دل دیش خلچه یو اش خوچ متک خلچه تیم بوله وين يقع تنا واخي نه تنا چه مشخین است عش دلا لکسیا دلا ادیتر درس املولا عش بول شلک ولنا نوچی قوم نزیده غش بول نه خنا خزخيتي تانلو أقديتي لوشة تان خزخيتر دلوش واتس إلوش والعرس واقعين وقار مديتر любой тюниш дадуиш душу у него история будет. Я трактую непосредственно авторитетных историков, которые могут пишут и писали свои работы, научные работы, которые публиковались. И если есть среди них кто-то, в ком у меня есть сомнение небольшое, я его даже не буду зачитывать. Цундера, сейчас оштум, хумана уайлия. Потом продолжаем насчет Аланского царства, насчет Хазарского каганата. Давайте я еще раз повторю вам. Вчера, когда вы начали говорить, я не Хазарский каганат не хотел затрагивать. Но опять же повторюсь, о Хазарском каганате написано очень много. Но версия о том, кто победил, то есть наша мусульманская трактовка Хазарского каганата, заключается в том, что арабский халифат навалял им, и все этим как бы закончилось в конце концов, и после этого разрушилось Хазарский каганат. Это все не так. Есть другие версии. Версия, там, допустим, российских историков, говорится о том, что когда Святослав уничтожил вместе, после как освободил Вятичей, я не знал, что вам это интересно будет, но раз вы хотите это услышать, что он после освобождения Вятичей вместе потом напали, уничтожили, Хазарский каганат подчинился ему, он раздробился и так далее и тому подобное. Насчет касается двух столиц. Вчера был разговор о том, что были столицы в Дербенте. Не было столицы в Дербенте у Хазарского каганата. У них была столица Семендер и Белинджик называется. Были две столицы. И тут говорится, это Прикаспий был. Не говорится о Дербентском ущелье. Но после того, как арабы начали наносить сильнейшие урон Хазарскому каганату, они оставили его, как я вам сказал, и главная ставка, которая называется Идиль или Итиль по-разному, находилась на Волге. Я вам уже говорил об этом, то есть последняя окончательная столица, которая после этого обрело могущество намного круче, чем Семендер и Белинджик. Или Белинджик, как я правильно прошу, могу ошибиться. Или Белинджар он назывался. Поэтому о Хазарском каганате написано очень много. Тут говорится о том, что они были то ли алтайцами пришедшими, то есть это была монголоидная раса, они говорят, и они не были кавказскими племенами. Потом, как часть из них изначально были каганы, а потом была структура их государственная, входили в состав аланского, хазарского каганата, кто входил, с кем они воевали, как они уничтожали арабских полководцев, как арабы
оставили Дербент, точнее, арабский халифат, из-за внутренних споров. Они ушли и на этот период уже делали нападение, хазарский каганат делал нападение на Албанское царство, делал нападение на Армению, делал нападение на Сасанидский Иран. И на Грузию делали хазарский каганат нападение. Потом, что часть от них откололась, ушла в Восточную, то есть Европу. Вы хотите, чтобы я вот эти подробности вам рассказывал? Они не касаются моей истории, нашей истории. И мы не претендуем на... Я, по крайней мере, не претендую, и не знаю, там, те люди из-за одного слова Хазария начинают говорить, что это якобы было нашим государством. Еще раз повторюсь, хазарское государство, могущество, расцвет вообще считается, это 300 лет, по официальным данным. Некоторые сейчас начинают, там, 400 лет, но 300 с копейками, они правили 300 лет. И четко этот период описывается. Оно было тюркоязычным государством, говорят. Но во главе потом уже в дальнейшем, через определенный период, то ли 753-756 года, они уже во главе уже стали иудеи, то есть проповедуют те же самые тюрки, они говорят, не иудеи, не горские евреи, которые находились там в Дагестане или в Чечне, а они начали возглавлять, и уже второй период. В начале правления государственной системы хазарского каганата была иная, отличалась, то есть там управлял все каган. На первый период. В втором этапе истории хазарского царства они разделились на две части. То есть один духовное направление там с такими, и второе это беки были, кажется, если я не ошибаюсь. Это второе сословие, военное сословие. Но если вам эти моменты настолько интересны, еще раз повторюсь, оно не касается непосредственно нашей истории. И честно сказать, если мы сегодня являемся мусульманами, а мы таковыми являемся, то хазарский каганат наделал столько, как говорится, недостойных. Просто именно со времен Умар бин Хаттаба, где убивали, где воевали, войны были по-разному, то есть где-то побеждали вылазки арабского халифата, где-то побеждали непосредственно хазарский каганат. И он просуществовал без малого 300 лет. Что касается взаимодействия и с Аланским царством, стало ли Аланское царство, попало ли оно под влияние хазарского каганата, вне всякого сомнения. Допустим, что просто начинается, как говорится, сумбур в голове моей, чтобы у этого не было. О хазарском каганате написано огромное количество различных материалов. Но, по моему мнению, все, что описано там об истории хазаров, там уже описывается, что ближе уже более к позднему периоду, что какие-то горные части как раз-таки воевали против. Некоторые указывают, мне так показалось в этих источниках, что вот про хазарский каганат как раз-то написали в основном дагестанцы. Хотя они говорят, что сами источники дагестанские очень скуды в этом вопросе, кто правил. Хазарский каганат занимал всю часть, кроме небольших горной части дагестанских гор. То есть все это побережье, где находилось шамхальство Тарковского, вплоть до Дербента по Каспийскому морю, а они до самого Дербента принадлежало. И там не сказано, что Семендер находился в Дербенте. Нет, там четко указано и говорится о чем, что Дербент построили персы, они говорят. Имеется в виду персы или иранцы, называйте как хотите, против непосредственно нашествия, то есть это я вам говорю официальных, как говорится, источников, против нашествия восточных тюрков, хазаров, построили его персы, чтобы они не переходили, не нападали. Но несмотря на это не сильно останавливало. Хазары нападали на Кавказскую Албанию, разграбили ее, нападали на Армению, почему-то там упоминается, я не знаю, упоминается и Армению, Грузию разоряли они сколько раз. Еще раз повторюсь, в области хазарского каганата, я не знаю, то ли евреи приложили руку, то ли дагестанцы, но ее возвеличили до такой степени, кроме моментов, где говорится в конце, что хазарский каганат был, пал уже под непосредственно под копьями Святослава и Вятичей, всех, кто подчинялся. Это
в 986-989 года, о том, что Итиль государство находилось на Волге, что они там одно из самых современных, то есть они более от военного перешли. Там очень много моментов и очень много воды. Очень много. То есть воды в каком плане? Ну, все, кто занимается хазарским каганатом, вы можете посмотреть государственное устройство. Оно очень сильно похоже на тюркское. То есть там есть сравнение с венграми, там есть сравнение, то есть агуры, рассказывается о народах, которые на Кавказе в одном моменте захватывается государство Сарир, что оно здесь уже говорит, это часть, оставшаяся от хазарского каганата. Если Сарир это часть оставшегося хазарского каганата, то получается аварцы на самом деле, они же Сарир говорят, что это была их столица, и получается, что они тоже являются тюркоязычными. И тут уже упоминание о том, что говорил непосредственно Жириновский, имеет смысл. Почему? Потому что в этих описаниях хазарского каганата весь Дагестан был подвластный хазарскому каганату. Без исключения, кроме там определенных частей горных высокогорья, это уже ближе к Грузии. Хотя и эти моменты там тоже описываются. Что именно вам нравится? Я смотрел государственный строй, там были рабы, там были такие постыдные действия, о которых даже язык не поворачивается, что делали вообще знать хазарское. То есть вы хотите сказать, что наши предки, которые мы рассказываем до такого уровня, унижали своих женщин. Верховные женщины, жены и сестры каганов назывались хатун, точно так же, как их называют там во время Сулеймана Великого и всего остального. Так что к нам оно, это хазарское государство, имело только непосредственно, потому что определенно оно соседствовало. И под ним пали уже Аланское, пало, или, по крайней мере, Аланское царство считается не столь, как говорится, хоть оно просуществовало с первого, то есть с 76-го или 56-го года нашей эры и по 14 век Аланское царство. И вообще, говоря об Аланском царстве, не забывайте, во многих источниках, и никто до сих пор не опроверг, считается, что 450 километров в длину и, если я не ошибаюсь, 220 или 260 или 100, да, где-то приблизительно 160 километров в ширину. То есть есть официальные, как говорится, размеры Аланского царства. И хотите вы или не хотите, это тоже указывается. И что они подчинялись и выставляли войска, где что вы можете точно так же, как и я, прочитать и найти. Опять же, есть люди, которые верят в это, есть люди, которые не верят в это. Допустим, в эпоху татар, то есть в 1222 году, объединенные силы алан и половцев, уже половцев, были разбиты ордой монголо-татар. Это период уже золотоордынского периода, о котором мы говорим. В 1222 году монголо-татары совершают вторжение на Кавказ, на Субидай-Джабе, в 1221-1222 году. После падения грузинского царства аланы оказывают ожесточенное сопротивление монгольскому вторжению, в результате которого они были изгнаны из своих долин, но в остальном не побеждены, то есть ушли в горы. Когда я это говорил в ранних наших стримах, начинали говорить, что уходили ли аланы в горы, и что татары-монголы не шли. До Тамерлана, именно первое нашествие, они в горы вглубь не ходили. Это установление золотоордынского непосредственно пока золотоордынцы не установили свою власть на всей территории плоскостного предгорного Кавказа, вплоть до Крымского полуострова, имеется в виду. Дальше. Точно так же многие грузины говорят, что не пало, но здесь вообще считается, что официально оно пало и дальше начали воевать. Они остаются лагерем в горных крепостях, продолжают совершать набеги на территории последующих татарских правителей Волги и частично возвращаются к кочевому образу жизни. То есть имеется в виду татары. Однако некоторые аланы, как мы говорили ранее, порабощены и служат монголам в различных обличиях. В 1227 году Золотая Орда унаследовала власть над регионом.
уже 27-м, то есть через 5 лет полностью регион подчиняется. В 1236 году венгерский монах описывает анархию в Алании, где много вождей, много древних царей, бессильны. Началось покорение аланов ордой монголо-татар. УГД, кажется, монголо-татар УГД. В 1236-1237 году Качар-Укуле эмир Асав был схвачен татарами и казнен по приказу хана Мунке, рассказывалось, на берегах Волги, то есть это в ставке золотоордынцев, его казнили. Это был один из предводителей Аланского царства. В 1239 году монголо-татары взяли штурмом Магас, столицу Алании. Вы же хотели даты, вы говорите, мы не знаем даты и так далее и тому подобное. Весной 1239 года от огромного войска, осаждавшегося город Магас, столицу Алании, отделился отряд под командованием Бугдая и повернул в сторону Дербента. Изучение источников показывает, что монгольская власть во многих районах Северного Кавказа не была продолжительной. В середине 13 века, со слов плана Карпини, здесь имелись земли, доселе еще не подчиненные им. То есть не все территории, горная часть, в том числе нашей Роди, о которой мы говорили, от Зурдзукети, не была подчинена. То есть монголами. А Рубрук писал о положении дел в 1253 или 1255 году. Среди непокоренных народов называют зихов. Зихи, как вы знаете, это адыгская, наших братьев адыгов, там тот же непокорные считаются черкасов, аланов и лезгов. То есть это не подчиняющиеся татаро-монголам. Это как раз-таки перечисления, кроме наших, о которых я говорил. Это не подчиняющие. Аланы и черкесы, писал он, борются против татар. И некие сарацины, именуемые лезгами, равным образом не подчинены татарам. То есть чистокровные, это лезгины, имеется в виду, чтобы было понятно. Как раз-таки, если не затрагивают лезгинов, не думайте, что мы не знаем нашу общую историю. В период 1243 года по 1269 год грузинский царь Давид VII Улу, внук Давида Сослана, женился на Аланке Алтун. В 1253-1255 году Дерыбрук видел Алан в столице империи татар, в Каркаруме. В 1259 году при хане Мунка завершилось покорение Алан, после чего несколько аланских семей были переселены в Китай, где они стали наемниками на службу у династии Юань для военных действий в Китае. В 1261 году аланы были уже посредниками по дипломатическим отношениям между мамлюкским султаном Ал-Маликом Аль-Захиром в Берке, ханом Золотой Орды через аланских купцов. За 1263-64 года Ибн Аль-Захир сообщает об аланских поселениях в Крыму. В 1277-78 году хан Мингули Тимур посылает русских князей против алан. Уже в 1280 году аланы служат ордынскому Беклербеку Нагаю, нагайскому хану уже. А еще позже, около 1290 году, аланский царевич Переждан участвует в походе на Грузию. То есть здесь четко указывается, что аланские князья воевали против грузинских царей. Но не только воевали, и есть там описывается, и что женились на аланских, вышли за грузинского царя аланская царица, и наоборот. И вот этих коллизий, в этих исторических моментах очень много. Хотя, я не знаю, вы так очень сильно хотели датировки или так далее и тому подобное. В 1292 году ему удалось взять город-крепость Гори с окрестностями, поселениями на предгорной равнине. Этим он попытался восстановить аланскую государственность, фактически утраченную в горах Кавказа. В 1306 году Ос-Богатар погиб. После его смерти грузинскому царю Георгию V Блистательному на фоне ослабления позиций монголов удалось объединить грузинских феодалов среди прочих достижений и вернуть контроль над Гори. А также в последующие годы разыграть и изгнать остатки алан в Закавказье. Несмотря на то, что аланы держались и обновили свою репутацию
как прекрасных воинов, самые поздние, к концу XII века, они были окончательно покорены, а столица в Магасе была разрушена. Столица Магас, и те, кто хотел услышать, когда она была уничтожена, в XIII веке она была уничтожена, была разрушена. Они подпадают под власть татар и сражаются за них под руководством Тахтамыша хана из Великой Золотой Орды против Тимура. Тимур побеждает в 1395 году, ненадолго овладевая Кавказом и уничтожая большое количество алан. Часть выживших вытесняются дальше на юг, на горы Кавказа, и начинают интегрироваться с коренными кавказцами. Но об этом мы тоже говорили. Здесь уже идут и появление уже строительства чеченскими тайпами Ваулай, откуда и появляется строительство башен 14-13 века. Считается, ну, по крайней мере, некоторые источники описывают, что аланские вот эти наши башенные комплексы, они являются со времен Аланского царства, и что это их зодчество, и они начали их строить в горной части, начиная там от Галанчевского района и так далее. Но я опять же говорю, не обо всех идет, потому что до появления там, в принципе, до появления татаро-монгол башни там тоже были. То есть это только относится к определенному одному тейпу, чеченскому, исконно чеченскому тейпу Терлай. Часть выживших так, о том, что на опустошенные и покинутые территории алан, ушедшие в горы, в 15 веке продвинулись непосредственно племена адыгов, обратя здесь свою новую родину, Большую Кабарду. Предкавказские территории Алании в дальнейшем были заняты адыгами. На этих территориях возникла политическая единица под названием Кабарда, чтобы было понятно. То есть здесь в основном исторических это описывается, что после уже нашествия они появляются, после того, как Аланское царство исчезло. Начинается вообще упоминание с 56 года, первую, то есть получается это вторая половина первого века нашей эры, описание Аланского царства. Там очень много всего разного. Аланы непосредственно, если сказать, вот под властью Хазарии, правитель, по сообщению от Табари, в 642-643 году арабские войска под командованием Абд-ар-Рахмана ибн Раби совершили первый рейд в земли Хазар, достигли Белинджара, вот как раз таки об этом Белинджаре я вам говорил, и Аль-Баида, после чего с большой добычей благополучно возвратились в Дербент. Проблема, однако, в том, что никто из других арабских авторов не упоминает об этих походах, поэтому многие историки отрицают достоверность, а с другой стороны, подобные стремительные рейды на заре арабских завоеваний были обычным делом. Началась первая арабо-хазарская война, для тех, кого интересовали, о которой мы говорили, в которой были втянуты, точно так же были втянуты как бы сказать, в войну втянуты были страны Кавказа, мелкие владения в горном Дагестане, именно на тот период они называются мелкими владениями, ни о каких сверхвеликих государствах, сариров и так далее здесь и речи быть не может, которые поддерживали ту или иную сторону в зависимости от обстоятельств. И Алания непосредственно, на территории которой находилась второй стратегический проход через горы, за редким исключением аланы выступали на стороне хазар. В том же 642 году, то есть в 7 веке, Худайфа ибн Асад, полководец халифа ибн Умара, проводит военную кампанию в Аланских горах. Происходит строительство арабами и укрепление в горных проходах Центрального Кавказа. А кто у нас является Центральным Кавказом? Конечно же, является территория Нохчичу в основном. В 645-646 году арабы и хазары вновь встретились на поле боя, когда в битве при Каликале, в верховьях Ефрата, была разбита византийская армия, в составе которой находился контингент из аланов. То есть, еще раз повторюсь, даже в войне между Византией они упоминают, что, то есть аланские, в источниках аланской истории упоминается, что в многих местах аланы воевали. Огромное количество, вы видите, вплоть до Китая, что они были везде. То есть эти упоминания алан, они есть везде. Кому их приписывать? И сколько же входило в состав Аланского царства? Кто они были по национальности конкретно, поскольку туда входит сегодня 5 непосредственно народов, которые проживают на Кавказе. Вот.
Здесь находился контингент из Алан, то есть в этом сражении на Ефрате были контингент из Алан, абхазов и хазар. Что самое интересное, историческим описанием очень сильно упоминаются абхазы. Как бы странно это ни звучало, даже в тех местах, где не упоминаются грузины, упоминаются абхазы, упоминаются аланы и остальные, и вплоть до лезгинов упоминается. Ни о каких речах аварцев здесь вообще и не было упоминаний. Только в одном случае вскользь упоминается. Вспыхнувшаяся в 656 году гражданская война заставила арабов сосредоточиться на внутренних проблемах. Ну и покинули они Кавказ, я вам рассказывал, в попытке покорить эти земли вплоть до начала 8 века они оставили. Однако уже в 662 году, 663 году арабы совершают поход против Алан непосредственно. Напрямую против Алан воюет хазарский каганат, арабский халифат. 7 века, помимо того, что аланов именовали слово аланы, были распространены такие вариации, как ассы или оссы, особенно в восточных источниках. Структура населения, как я вам сказал, как и в хазарском каганате, была феодальной с ярким выражением знатным классов землевладельцев, чьи лидеры могли достичь уровня царя, титула алдар. Нечто очень похожее позже использовалось в Венгрии после похода находившихся под влиянием степей Мадьяр. Причем аланы вполне возможно были один из таких влияющих факторов. В некоторых источниках правители аланов называются ханами, то есть титул, используемый их многочисленных тюркскими соседями в ближайших степных территориях, в которых в значительной степени доминировали хазары, а затем русы. Во время вот здесь еще момент, во время византийских сасанидских войн в 7 веке аланы вставали на сторону сасанидов, то есть иранской Персии. И таких моментов, где описываются аланы, где описываются персы, где описываются золотоордынцы, очень много. Что вам это на сегодняшний день дало? Что это нам дало? Какие-то даты мы называем, какие-то моменты называем. Это интересно в каком плане? То, что мы входили в часть Аланского царства, то, что мы входили в Хазарского царства. Ни одно из них, кроме Хазарского каганата, который в дальнейшем говорится в конце уже, что они были и мусульманами, что их настиг там, уничтожили Семиндер, Беленджик и дальше пошли вплоть до Итиля, что загнали в русские степи арабские воины их, где он обманул и сказал, что он примет ислам, хазарский каган. Но в дальнейшем так и произошло, все равно приняли ислам под влиянием. Что это были тюркские племена, что именно, что они пришли с Алтая, что они были с Китая. То есть это была монголоидная раса. Какое-то отношение, в принципе, имеет к нам. Вот те любители Хазари и так далее и тому подобное. Две столицы в Прикаспии, это, может быть, если правильно сказать, это не до Дербента, это области Махачкалы, вот на землях Шамхала Тарковского, я бы сказал, где-то в этой области, даже не в горной части, а там конкретно указывается, что приближенные к Каспийскому морю. И тогда возникает вопрос, а что вы хотели конкретно узнать? В чем проблема? Я попытался вчера обосновать свои разговоры, точнее материалы о Гаирхане, и ответил я тебе не потому, что это все давно уже опубликованные материалы. Но Цуюкаха и Нохчи Олман Си Экуич Сацметик Шуксига Си Лахдяш Сун Иметикша Бадыгдича Хазсахетиш. Аланское царство, если вы начнете, зайдите в Аланское, начните читать о Аланском царстве. Там столько всего написано, просто огромное количество. Нас же интересуют непосредственно какие-то моменты, касающиеся нашей истории. Там очень много интересных моментов этих есть, вне всякого, но они все косвенные. Конкретно по нашествию Тимура, да, это интересные моменты. Их ты можешь описывать и рассказывать о них. А по остальным моментам Хазарского каганата, то, что входили в состав Хазарского царства, и опять же,
Боукуду, это были могущественными государствами, просуществовали 300 лет. Я жиктиш келахил биешу, я тюркшен келахил биеш бой, я хечан. Ну ладно, в Аланском царстве можно было так, это сборная была солянка, ладно, оставим это. Но опять же, упоминание, там четко упоминается, там 90% во всех документах указывается, что осетины были частью Аланского царства. И те люди, которые говорят, они не входили, это недостоверная информация, извините, против ваших простых слов, красивых, которые вы несете, есть аргументированные факты, которых, десятки и сотни, если не больше. И причем они не являются осетинскими учеными и не являются даже кавказскими учеными. Подтверждающих этих материалов там очень много. Причем в хазарском каганате четко указывается, что хазарский каганат был тюркоязычным, что там была письменность тюркоязычная. В Аланском царстве говорится, что это государство было ираноязычным. То есть там нету, вы понимаете, наши историки еще под сомнением, кому же принадлежало. Все-таки какой был язык официальным в Аланском царстве. И там они являются ранее феодальными государствами. Про Симсир, Сарир, это я вам сказал. Да, и хочу, чтобы вчера, возможно, вопрос был неправильно задан, и мне сегодня один из наших братьев сказал, да, от государства Симсар, сохранились, есть два селения, не одно селение, а два селения. Основано оно дзурдзуками, Зандхуай. То есть Тейп, Зандхуай, Зурдхуай, учеными уже доказано, что это потомки те же самые. Зурдхуай и Зандхуай это один и тот же Тейп. Так вот, основателями непосредственно вот этих селений считается, что был Тейп Зандхуай, Гез Хадж, Алдам Газ, непосредственно Алибек Хаджи Зандарский, Гез Хадж, вот они являются основателями, по преданиям переданное название нашего государства они сохранили. Оттуда они были изгнаны, то есть во времена войны, Кавказской войны, и переселили их на равнинную территорию в Ауховском районе. Ныне называется Хасавюртовский, но в тот в пределах Ауха. И там они основали еще одно селение, Симсар. Два селения Симсар. И только Нохчи имели это название. В дальнейшем оттуда все семьи чеченцы под разными предлогами начали возвращаться. И после уже Кавказской войны, или да, уже после Кавказской войны, поскольку они начали опять возвращаться в свое родовое село в Ножеиртовском районе, Симсар, их оставили. И небольшая, 95% Симсар-Хуай, равнинного Симсима, селения, ушли, вернулись обратно в Чечню, на свое историческое первоначальное название Симсим, где есть. И процентов, если я не ошибаюсь, 20 домов или 30 домов, где-то такое количество остались в Хасавюртовском Симсире. Его основали и тот, и другой основан зандаковцами и представителями Нохчи народа. То есть зурдзуками, Тейпан Зурдзуквай, Зандхуай Зурдзуквай. Вот. Поэтому мы сохранили эти названия, мы сохранили название, и Искярки у нас сохранился, и все сохранили, все названия. И как раз таки у меня-то сомнений нету, что это государство было. Но в промежутках и описании этого государства, они, видите, даже вскользь упоминание этого государства написано очень слабо. Строительство, какое было государство. Да, оно является как бы государственным образованием, вне всякого сомнения. То есть по карте, локации на карте, где указано Симсим, оно указывается, это сегодняшняя Ичкеринская, точнее Искер область, и Гудермесская. Гудермес, Курчелой, Ножеюрт, Ведено. Вот этой области локализация Симсима указана. А вот по данным, которым более дополненным, есть и вторая версия, что туда входит и Шатойский, и Шаройский, и Тумкалинский. Они говорят, вся эта область принадлежала государству Симсим. Что тоже вполне вероятно. Но есть определенная проблема. Хотя нету проблем. Почему? 14 и 15 века, если мы говорим 13 и 14 века, это во времена Тамерлана, государство Симсим, если оно есть, и существовало, оно есть официально как бы описано, да, мы видим, что Симсим государство непосредственно существует в период Аланского царства. Опять же получается, что наша небольшая территория делится как минимум
на три части. Во-первых, государство Симсим, государство Дзурдзуков. Государство Симсим было феодальным описано здесь. По крайней мере, раннефеодальным. Это описывают историки. Научные, как говорится, работы показывают, что оно было феодальным государством. Дзурдзукское государство, Дзурдзукетия, не было феодальным государством. То есть там было непосредственно равноправие. Не было ни князей, не было ни рабов, имеется в виду. Все были равны. Аланское царство тоже было феодальным. На одной небольшой территории существует де юре, де факто один и тот же народ с одним и тем же языком находится в 3 государствах. Что очень странно, и почему-то эти моменты не обсуждаются. И никто не поясняет эти вещи. Да, Дзурдзукетия, я понимаю, что Дзурдзукетия существовала в более раннем периоде. То есть это где до нашей эры Дзурдзукетия, период Симсир государства, это уже непосредственно 13-14 века, но и в Аланска, на картах с аланским государством указана Дзурдзукетия. На картах, где мы публикуем, и грузинские ученые публикуют, когда они описывают Аланию, они четко показывают локацию Дзурдзуков. И Дзурдзуков в дальнейшем и Кистов. Эта область записана как Кистетия, или же эта область записана как Дзурдзукетия. Вполне возможно, как вчера исправили, и мы говорили с одним из наших гостей о том, что область Дзурдзукетии была намного шире. Туда входили Тушины, Пшавы, Хевсуры. Вполне возможно. Никто не спорит об этом. И эта теория имеет право на жизнь, потому что в той же книге культурно-этнического взаимоотношения между Грузией и Чечней, написанной там в 90-х годах, кажется, если я не ошибаюсь, там четко указывается, что в разные периоды кистинские, дзурдзукские, называйте как хотите, племена уходили и оставались в этих местах и назывались по-разному. Будь то Тушины, Пшавы и так далее. Тому подобное. То есть есть те, которые полностью утеряли свою идентичность, язык имеется в виду, и приняли христианство. А есть те, которые не потеряли. Это более поздние, это, допустим, те же панкистские кистинцы. Но все это один и тот же народ. Просто в зависимости от того, как. А что касается государственной религии, Аланское царство нигде не написано, что они мусульмане. Вообще, ни в одном. Везде христиане, христиане, христиане и язычники. Аланское царство. А тут получается, извините, государство Симсим это было мусульманским государством. Гаюрхан и его сын, непосредственно которого именовали Мухаммадом. Такое великолепное, красивое имя, очень для всех мусульман дорогое, и так себя повел. Там красочно все это описывается. Это я как бы даже не затронул об этом. Подарил меч, как там он пошел, как челом он бил, как и так далее. Это я само собой как. И ты не знаешь историю. Так вы вообще красавчики, расскажите. Вот я вас приглашаю сюда. Мне скрин прислали этого непосредственно комментария. Мне прислали, и мне потом уже в эфире я вам это рассказываю. Если у вас есть вопросы или высказывания, вы можете высказаться, рассказать об этих 3 вопросах. 3 вопроса мы рассмотрели сегодня. Вроде бы. Нет, 4. Государство Симсим, Гаюрхан, Аланы, Хазары. В чем вы видите недостоверность, что вы видите неправильно, какие ваши мысли и что вы знаете об этом. Где я не прав, вы можете прямо в эфире рассказать. Я даже не прошу вас показывать свое лицо. Главное, чтобы не матерились. Ибрахим, если есть вопросы в Ютубе, обязательно скажи и сразу зачитывай. И еще, Ибрахим, название эфира, когда будешь сохранять, напиши с большими буквами. Обсуждение аланского, хазарского, симсимского государства и народов, проживающих в них, ищет название, да, язе чуилла, чтобы люди, которые зашли, могли послушать и уже высказать свое мнение по этому вопросу.
все эти документы историков, книги я вам могу показать, они у меня есть, по крайней мере, некоторые из них. Остальные вы можете проверить и спросить у шейха Гугла, там вы найдете электронные версии этих книг. Если вы говорите, что я хоть что-то из этого выдумал, хоть что-то, мне незачем, я специально делаю свою работу именно для того, чтобы показать об отношениях нашего народа с соседями, об отношении нашего народа к истории. И попрошу прощения, вчера в порыве своих эмоциональных высказываний я допустил небольшие высказывания, что не красит. Меня поправили, сказали, что это некрасиво. Я просто автоматически не заметил и на эмоциях, видать, высказался нецензурно. Я понимаю, я всегда говорил и говорю, что выражаться нецензурно это нельзя. Ну, видать, поскольку эфир мы ведем через Телеграм, я как-то об этом автоматически выскользнуло это у меня. Прошу прощения. И если у вас есть конкретика, если у вас есть вопросы по этому, задавайте его. И мы можем, точнее, я готов ответить. И еще один скрин мне прислали. Какая-то девушка из Чеберлоя говорит, что она якобы, один из модераторов с Ютуба мне тоже прислал вопрос, сказала, что она сказала, что я говорю неправду, и после этого я ее обматерил, и что она отписывается от меня и так далее и тому подобное. Я не знаю, кто ты, что за нарника ты, я не знаю, но я хочу сказать так. Где бы ты ни родился, кто бы где ни родился, во-первых, я никогда в жизни, тем более девушек, не материл и не оскорблял у себя в своих эфирах, ни в Ютубе, нигде остальном. Модераторы занимаются зачисткой, то есть матов. Обычно нарнийцы начинают плакать и описывать интимные места своих родителей, своих матерей, сестер и так далее. Именно своих, не моих. Мои-то, в принципе, если я бы писал бы об этом, это я бы говорил о своем, а они описывают. И чтобы эту грязь убрать, потому что многие братья говорят, что когда им начинаешь рассказывать о древних башенных комплексах или о пирамидально-ступенчатой крыше на наших башнях, и то, что их намного больше, чем у других, и, не нравится людям. И сразу начинают оскорблять и писать всякого рода грязь. И наши подписчики просят, чтобы их удаляли и очищали. Модераторы в Ютубе это делают. А если у вас есть конкретные вопросы, вас обидели, то вы говорили, что Ибрахим послал кого-то, то вы теперь говорите, я послал кого-то, обматерил и так далее и тому подобное. Если вы не хотите слушать наши эфиры, участвовать, задавать вопросы, не нужно писать километровые комментарии, в конце говорить, я отписываюсь от вас. Просто тихо, молча отпишитесь, вас никто насильно не держит. Но еще раз повторюсь, никогда в жизни ни я, ни Ибрахим никого не материл. Да, я могу ответить таким же образом, сарказмом, я не знаю, иронией, подколоть могу. Но материть я никогда никого не материл и не собираюсь этого делать. Поскольку это выше, как говорится, моих сил, потому что, по крайней мере, в истории тем более. Если есть конкретные проблемы истории, я вам могу рассказать, я вам могу с вами поделиться. Еще раз вам говорю, дотошно зачитывать какие-то материалы, это не есть история. Ее нужно рассказывать таким образом, чтобы люди понимали, запомнили это. А подтверждение этих фактов, если вы просите, где вы прочитали, тогда я вам могу, конечно, уже и зачитывать. Я просто видел в эфире, когда мы зачитывали материалы исторические, начинали говорить, у меня интересно, да, то есть 50, 60, 100 человек было, когда ты начинаешь зачитывать, эти люди просто-напросто раз и спускались до 15-10 человек. И то остальные уходили. Просто неинтересно, люди не хотят читать, вот такой у нас народ. А когда ты рассказываешь это своими словами доходчиво,
чтобы люди понимали. Да, ты можешь сказать приблизительно века, точные даты, там, 1000 или 652, 633, там, называть 782, в хазарском каганате каждое сражение, каждый проигрыш, каждый выигрыш. Это не мое государство. Оно мне не интересно. Просуществовало 300 лет, и все 300 лет они не лучшим образом обращались к своим подчиненным. Из-за них погибло огромное количество представителей моего народа. И то же самое Аланское царство. Поэтому чеченовцы не сильно притягивают, потому что, ну, чем гордиться? И те, и другие воевали против воинов Умар бин Хаттаба. Не то, что воевали, и воевали они исключительно хорошо. И убивали этих эмиров, убивали этих воинов, которые ради имени Аллаха отдавали свои жизни. И чем вы хотите гордиться? Тем, что мы были джахилями и выступали на стороне джахилии? Об этом гордиться? Нет, я понимаю, что это с точки зрения религии, но с другой стороны, хорошо, оставим религию в покое, если мы говорим об истории. Да, история государства Сим-Сим, она еще более или менее интересна, но она настолько, опять же, если мы говорим, работать над ним, в фольклорном высказывании есть именно о нашествии в период в 13 веке, первом нападении татаро-монголы в области Гудермеса, где они, один из городов государства Сим-Сим, пытались захватить, и как они это делают. Опять же, там точно так же в этом фольклоре описывается предательство, сопротивлялись. Оно очень красиво, оно у меня есть на инстаграм-канале, вы можете прочитать. Кажется, в 5 или 6 частях она, если не больше, или в 10 частях я его описал. Досконально все описал. Там чисто чеченские имена, как они сопротивлялись, как их награждали. Там очень интересно об этом. Но это вы должны посмотреть, спуститься до 2018 или 2019 года. Я в то время его написал один раз. В 10 частях вы можете посмотреть. И там описывается все. Опять же, в этом рассказе появляется 1 или 2 человека, которые предали, которые помогли монголам, которые не могли захватить город Сим-Сим, в государстве Сим-Сима, показали какую-то реку, которую отравили, после которого пришлось, многие погибли, кого-то прокляли. Вот такого периода. Да, там, конечно, предателей убили сами же ночью. Там такие имена, как Чабуарз и так далее. Вы можете это все найти на моей странице. Не нужно, появившись сейчас, вылупившись из яйца, вы, даже не посмотрев страницу, даже не изучив материалы, вы начинаете мне сейчас говорить, что я не написал, не описал. Но он мне звонил с Ингушетии, один из наших братьев, ну, по крайней мере, вел он достойно в начале дискуссию. Я не хочу называть его имя, он 2-3 часа указывал, рассказывал, что всеми своими доказательствами он поговорил, что Аланское царство принадлежало только нам. И он указывал, говорит, точная локация его находится в Мелхест и Майст, в этой области. То есть он указывает, что станица Магас была там. Но я ему поясняю, логически мы возьмем. Государство, Аланское царство было супер мощным. И столица его находиться на таких маленьких, со всем уважением к моим ногчи-тейпам, таким как Мелхей, Майстуай или Тируай. Даже все 3 этих тейпа, если взять, даже на всех 3 горах полностью построить сверхфункциональное государство, государственную столицу Магас, этого места будет мало для такого государства, которое было на протяжении, в длину 450 километров, в ширину 230 или 260 километров. То есть не могли, просто тот, кто был там, должен понимать, там невозможно построить Аланское царство, точнее столицу Магас. А вот области, где говорил Виноградов, Алханкала, где была ставка Тамерлана, вот в этой области могло быть. И уничтожение, опять же, в материалах по-разному описывается. Уничтожение столицы Магас, некоторые писали, что его уничтожил столицу Алани, уничтожил Тамерлан. А другие источники говорят, никакой Тамерлан не разрушал его, а что разрушили его именно татаро-монголы. И что он находился в предгорье, а не в горах столицы.
И плюс ко всему то, что золотоордынцы, точнее не золотоордынцы, а татаро-монголы, то есть это в первой половине 13 века, что вглубь горы они не ушли, они не воевали в горах. В предгорье, да, но в горы вглубь не заходили. Вот такие вот моменты. Не надо копошиться, цепляться к каким-то вещам, если вы можете в прямом эфире задать эти вопросы. Перейдите вот в Ютубе есть Телеграм-страница, указано название. Зайдите, поднимите руку, отправьте запрос и задавайте вопрос, если вы осетин, дагестанец или кто-либо другой. Никакой разницы нет. Если я знаю, я отвечу на ваш вопрос. Русский или любой другой. И тем более представитель моего народа. Я всех выслушиваю и всем даю слово. Кого я здесь оскорбляю, я не видел, если никто не матерится, тем более. Так что, если у вас есть вопросы, задавайте. Что-то я много. Но смотрите, опять же, послушайте, хорошо, что ДРСХ вопрос задали. Почему я именно благодарю? Из-за того, что есть некоторые люди, которые спорят со мной с пеной у рта, что Чеберва не тухум, а тейп. Что да, Чеберва как раз-таки является тухумом, и причем очень воинственным тухумом. Что касается, что был предводитель Аланского царства, да, я слышал. Да, я слышал об этом. Доказательств никаких нет. Но Гаюрхан был из Чебервай. Опять же, я не хочу говорить из какого тейпа, дабы не оскорбить и чтобы не сказали ничего плохого про этот тейп. Тут такие моменты, вы знаете, не самые лицеприятные. Указать можно, сказать можно. И вчерашние вопросы, которые были, кем является Ади Сурху, является он Нихло, является он Чеберло или является он Саду. Ну, сказать, что является Чеберло и Саду, это была очень глупая ошибка. Потому что и Чеберло, и Саду, это, как сказать, Мухаммад и Мухаммед, это разное имя Ачмухада. Абсолютно нет. Поэтому Саду и есть Чеберлоевцы, а Чеберло это Саду. И когда говорят, что Ади Сурхо был Саду, а не Чеберло, это тупость. Если бы сказали чисто Саду и Нихло, я мог бы понять. То есть это показывает, как раз таки показывает о том, что необразованные люди, которые в основном пытаются непосредственно поднять и возвеличить историю своего тейпа над историей народа или над историей там Вара, Гара, Димто или Тухума. Так делать нельзя. Ни одна история, ни одного тейпа не стоит и ломаного гроша без истории твоего народа. И тот, кто это делает, он тупой баран. Он никогда не построит никакого государства. Он никогда этого не сделает. Люди с государственным мышлением никогда не возвеличивают свой тейп над остальными тейпами. Никогда. О какой государственности, о какой мощи и какой истории великой вы можете рассказывать, когда вы пытаетесь поднять название своего какого-то одного тейпа над остальными тейпами. О какой военной демократии, свободе слова и равенства между всеми чеченскими тейпами и нахчийскими тейпами вы можете говорить после этого. Или у вас осталась эта гниль, которая пытается возвеличить себя в ранг Эли, и опустить других в ранге, я не знаю, каких-то второсортных тейпов. Я не хочу называть некоторые соседние регионы, которые так делают. И посмотрите, чем это заканчивается. У чеченцев нету второсортных, первосортных тейпов. Нохчи — это есть Нохчи, и там все равны. Где-то в количественном отношении есть больше, где-то меньше. Но это не делает тейп, который является меньше,
Ни в коем случае. Ни рабами, ни униженными, ни приниженными. Тем более с точки зрения религии это непозволительно. Если бы такие вещи бы допускал пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалам, как вы думаете, достигли бы они такого могущества? И было ли бы сегодня во всем мире 2 миллиарда мусульман? Неважно политические действия этих арабов, я не хочу это обсуждать. Но я говорю вообще об истории. Подумайте об этом сами. Что я не знаю, конечно. Надеюсь, я ответил, но что касается, еще раз повторюсь, да, упоминается, нет никаких подтверждений тому, что кроме фольклорных, кем он был. Это фольклор. Доказательств и описаний конкретно, что он принадлежал к этому тухуму, тухуму есть, тейпу есть, но подтверждения этим словам, кроме как чеченских разговоров, я не нашел. Так скажем. Я надеюсь, ответил. Да, в устном фольклоре есть такое название, такого тухума, и что якобы он был представителем такого чеберлоевского тухума. Это есть. Но подтверждения этим словам я не нашел. Ни в какой книге, по крайней мере. Хорошо. Сутта этнон симсер тем хаттер бахан китаро. Асунсурт да этнон барас и симсер хаттер бахан китаро. А вообще Yok tем харицо. Сурт да этнон барас и симсер хаттер бахан китаро. Не, Оша, я к тебе никаких претензий не имею. Нет, абсолютно нет. Государство Симсир, я еще раз говорю, я его нашел, я его публиковал у себя на картах. У меня до сих пор есть эти карты существующие. Очень скудная, очень маленькая информация. Я не хотел, там, знаешь, в чем проблема? Ты когда рассказываешь о государстве Симсим, обязательно нужно затронуть Гаюрхана. Когда затрагиваешь Гаюрхана, затрагиваешь чеченские тейпы. То есть там какая ситуация была? Там говорится о том, что часть была на стороне, вкратце, если вот описать картину, я не хочу углубляться. Часть была на стороне Тамерлана, часть была на стороне независимых, то есть те, которые воевали партизанщиной. То есть конкретно указываются, какие тейпы даже это были, в каких местах были ставки, где они делали нападения, где чеченцы отражали и кто в конце концов победил. Это все там написано. То есть Тамерлан, уйдя, этот вопрос не закрылся. Понимаешь, в чем проблема? И эти люди после этого начали называть себя, считать самым высоким сословием. То есть мы наместники, мы такие вот, понимаешь? И мы Эли и так далее и тому подобное. Там есть вот такие моменты, не самые лицеприятные, и которые, к сожалению, до сих пор некоторые люди носят это. Поэтому же начинают говорить «Тхо Эли, хила тхо Эли, нохчи шадол тейпту Эли». Нохчивик вас. А тебя, это совсем другая ситуация. У них свое место, как говорится, в этой общей истории. А нохчи пама ущабеш по Эли. Беда цемила нохчи тейптала. Нохчи хильшан. Поэтому тебе никаких претензий не было с Синцей ночью. Претензии были тем, которые там прислали мне, один из модераторов с Ютуба прислал. Это было конкретно не к тебе. Ты это в Телеграме задал. В Ютубе был один вентилятор, или я не знаю, это вентиляторша или вентилятор. Начали упрекать меня в том, что, причем на родном языке, в том, что я не знаю историю, не знаю, я где-то слышал про Гаюрхана, не рассказал, не назвал дату, не назвал про Аланское царство. То есть вот эти пелыш айтадуй, он цаха истории, цаха он хазарский каганат, цаха он ажуршен вопросом, дроп дала цаха он и так далее и тому подобное. Андиаштой. Ечуа и комментарий, что я здесь. As Ibrahim, хая это Элла сразу. So эфиря очень надеюсь, хай хаттер хобуарша вала, хотела буарша вала. Во время эфира задавайте эти вопросы. Я всем говорю, пятница, суббота, воскресенье. С 10 часов ночи до 3 почти что утра я в эфире здесь. Почти всегда, когда есть финансовая возможность.
В эти 3 дня зайдите, заскочите, посмотрите, есть ли я или нет, или я прошу Ибрahima сделать анонс. Я вчера сказал, будет завтра, и несмотря ни на что, там возможность, пополните, я сделал сегодня эфир специально. Кстати, задонатил один из наших братьев, Айса, Бошуй, ваш гудный мессир. Да, съедал Айса, ДРСХЛ. Ты всегда, несмотря ни на что, пытаешься помочь. Так что у нас сегодня есть один донейшн, и он, как всегда, Айса поддержал Гудермесский. Ищешь ситуацию. И поэтому к тебе никаких претензий нету. Если у вас есть такие вопросы, я опять говорю, я вас не преследую, я вас не матерю, я вас не блокирую. Но имейте мужество, эфире или через YouTube, или через Telegram. Зайдите, подключитесь к чат-боту. Ссылку прямую оставили в YouTube, ссылку прямую оставили везде, знают, кто в Instagram, кто в YouTube, в Фейсбуке, все это знают. Зайдите и задайте вопрос в прямом эфире. Модераторы не могут вам отвечать, они просто зачищают мат, убирают все, гниль и грязь. В эфире ходилищ, все публичное у вас. Ладно, если вы не публичный, вы же можете в Телеграме нажать микрофон и задать вопрос. Я вот не кусаю. Шейхат тогда ходили, что объяснишь, что халиш, в чем я не прав. Кого я где? Хада, как-то. Я бы не сказал, Альберт, что огромная благодарность моим подписчикам из Осетии, которые слушают. Я, честно сказать, вижу в этом благо. Почему? Потому что ДНК-генетика показывает то, что мы на самом деле намного больше близки друг к другу. Почему? Потому что те люди, даже которые считали, многие сказки, мифы автоматически исчезнут. Почему? Те люди, которые указывают, что этот народ пришли, тот народ пришли, что вот эти не имеют ни культуры, ничего. Когда сдается, археологи находят различные раскопки, когда мы видим, что на самом деле у нас намного больше общего, что кто пришлый, кто автохтонный, показывает ДНК-генетика, показывают археологические раскопки, показывают, сколько нас общего, это должно объединить. А вот вред наносят именно тем лжецам и подлецам, которые пытаются у кого-то что-то украсть, обмануть, оклеветать, навязать свою идею. То есть сегодня за деньги можно сделать все, что угодно. Сегодня за деньги можно написать огромное количество книг, лживых, подлых, где можно рассказывать различные сказки. Ну, как сказал об этом Кузнецов, кажется, да? Он сказал, не может существовать такого огромного дерева, которого нету корней. А корни этого Кавказа – это автохтонные народы этого Кавказа. То есть, какой бы ты красивый ствол с цветочками не нарисовал, он не может существовать без корней. Еще раз повторюсь, а корни этого Кавказа – это автохтонные народы Кавказа. И когда сегодня клеветают, оскорбляют автохтонные народы, их историю, пытаются своровать, переименовать и рассказать его в том формате, который им выгодно, вот это сегодня показывает и генетика, и археологические раскопки, показывают богатство и культуру, что насколько и геополитически, и стратегически, и культурно был богат Кавказ и его жители. И, конечно же, захватчиков показывают. То есть те, которые прожили здесь, да, они завоевали, да, они сильнее, вне всякого сомнения были на тот период. Но жить прошлым, что когда-то они завоевали, а потом начинают рассказывать автохтонным народам, что
это все было наше и всегда будет наше, это тут уже не катит. И Мурад ДРС Хомош Элас задонатил. Мурад дал сей дуэль, дал духуахуэл. Огромная благодарность тем, кто поддержал наш канал и задонатил. Тот, кто хочет задонатить и помочь, вы найдете, увидите реквизиты наших, непосредственно нашего канала на YouTube-канале. Или же в основном все, кто знает в Телеграме, я думаю, знают наши реквизиты и может задонатить и помочь нашему каналу. Вот так вот. Что дальше? Есть вопросы еще, поэтому я вижу в этом благо, честно сказать, благо. И плюс еще хочу сказать, что генетика, еще раз повторюсь, Альберт, кажется, Осетин Альберт, да? Альберт, генетика не показывает национальность, генетика показывает родство. То есть генетические данные показывают только родство на этих народах. И это великое благо. То есть дал тест ДНК, ты можешь узнать, ты родственник кавказцам и этим автохтонным народам, или же ты там пришлый. Если ты пришлый, ты можешь сказать, да, мы пришли, да, мы завоевали, и да, мы вели хорошие взаимоотношения с нашими соседями, и живем до сих пор, и нечего, тут ничего такого. Никто сегодня не пытается навязать идею того, что ты когда-то был хазаром, или когда-то там был каким-то половцем, завоевателем, тюркоязычным или нет. Вот ты пришел, ты и вали отсюда. Вот сейчас 20. Кто будет в 21 веке через 600-800 или 1000 лет, уже после того, что было, прогонять отсюда? Да никто не будет. Это же ерунда, поскольку здесь уже настолько все кавказские общества переплелись между собой. И сегодня те люди, якобы называющие себя чистокровными, имеют намного больше браков, взаимоотношений между собой, нежели чем те сказки, которые они рассказывают и пытаются осквернить или оскорбить своих соседей. Что показывает не с лучшей стороны. Ни того, ни другого. Я понимаю, что есть те люди, которые очень сильно... Ибрагим. Вот у нас уже третий брат Ибрагим задонатил и поддержал наш канал. Ибрагим, ДРС Хил, да, Духва, да, всей дуэль. О! Вот, Иса Гудермесский, чунши никелде. Я по никам просто зачитываю. И карт банковский. Тут я хамадят не даязин церхот. Ца зур алязину. Ца Мурад Элдаязину, Ибраим Элдаязину. Я зачитал как на карточках. Если я ошибся, я бил. В любом случае, эти 3 человека поддерживают наш канал, за что им огромная благодарность. Значит, им нравится наш канал, значит, им нравится наша история. Они хотят помочь нашему движению и нашему, как говорится, нашей работе. Талсей 20. Болдисник. Да. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Başlam tahattır derse. Султан, а вы? Bu savun. Все, ладошу. Tat. Şimdi dukkanıyor çana işte bakınaktan ver şusu. Ага. Bakı biraz за 50, за 60 şakaç. Ну, бок и бок в любом случае. Ну, за деш камелы гладуарна хиц. Пан тач ладуо хата гуовачам. Да, внимание обращаться до Хаджвайс Ламачел, Баунуш, Грекши, не греки, кешниш, дуй. Та история юча, вола, мичер дит, что мичер буцер аурам, вола, мусметик, иш, хольша, услу так. Ки хогас ю хатарам дир, тоже. Ажлак Плурдон, Султан. Туна, лет, хун, хуш, хума, дуй. Дела, давай я тебе скажу так. Во-первых, давай скажем так, Ваша Сачоу Дихаду, это как раз таки хорошо, что ты этот вопрос задал, Султан. Я хочу, чтобы как раз таки это относится к тому скрину, который прислала эта девушка. Во-первых, никакие греки не строили такие башенные комплексы.
То есть у греков должна была сохраниться, тем более античная история прекрасно в многих местах сохранилась, и все, что было относится к античной Греции, хорошо перенесли арабские ученые, историки и географы. Это раз. Во-вторых, мы не копировали. Так, кенте и аж камер, аж стуча химоч, на движение, сначала хрещен. Султан, пока камер, микрофон, вот. Нету никаких доказательств, что такие же башенные комплексы есть, допустим, у греков. И никогда не было. Что касается башенных комплексов, единственные, у кого были эти башенные комплексы, похожие на наши, более или менее, мы видели это у итальянцев. Это раз. Второе. Похожие на эти башни мы видели у китайцев, определенное общество. Но исходя из тех непосредственно сегодняшних, я вам рассказал об аланах, которая группа аланов была вывезена в Китай, которые проживали там, они носили определенную, чем они занимались, мы описываем. Вполне возможно, что это аланское архитектурное наследие. В любом случае, то, что я вам говорю о наших башенных комплексах. То есть они относятся и к нам, они есть и у нас, они есть и у балкарцев, они есть у карачаевцев, они есть у ингушей. Ну, мы, когда говорим о нас, это и есть Нохчи, это и есть ингуши. То есть я отдельно не считаю. У осетин есть, у всех остальных, и у грузин в том числе. Потому что в этих источниках почти везде написано, что грузинские... все понял. От Ибрагима еще задонатили. Ибрагим ДРС, сообщение. Ассаламу алейкум, рахматуллахи. Валикум ассалам. Нету никаких источников о том, что они не греческие или какие-либо другие. Единственное, где встречается в материалах, которые я видел, особенно Терлоевские башни и Баулой, которые являются Терлоевские, Тухум ходят. Вот эти Баулой, есть в одних материалах указано, что они, именно Баулой, вот этот тип башенных комплексов, что когда-то они входили в состав Аланского царства, и во время Тамерлана, когда они уходили в горы, что они перенесли этот Баулой, перенес эту архитектуру в горы и начал непосредственно обустраивать ее в горной части. Вот этот материал зафиксирован в истории есть, и причем на чеченских исторических исследованиях они тоже есть. Вот это, а то, что у греков взяли, это все ерунда. Нет. Даже я сравнивал с башней. Собордела, Султан. Даже единственное, с кем мы всегда говорили, и то, что по языку похожи хуриты и уратийцы, их башенные комплексы, я посмотрел, оборонители, которые были в горах, они немного похожи, но опять же, наши находятся именно настолько четких геометрических пропорциональностей, то есть они четкие, грани у них квадратные, а у хуритов и урартийцев башенные комплексы, которые были в горах, они более круглые, округлые, то есть они немножко иные, в отличие от наших. То есть им проще строить круглую башню там, или безугольную, чем построить ее ровно таким образом, как пирамиды, как эти стеллы. Поэтому к чему я все это тебе рассказываю, Ваша? Послушай. Как раз возвращаясь к этому вопросу этой девушки. Эта девушка говорит, то есть в этом скрине написано, я родилась в Чеберлое, я живу здесь, и я лучше знаю Эл. Чита. Ну, намек был на это. Но та девушка, которая говорила, что я якобы ее обматерил. После того, что она рассказала, что я был неправ, то есть она говорит, я указал на твои ошибки, а как я ее обматерил. Аллахи, биллахи, талахи, не материл я. И хочу сказать, не факт, то, что ты, проживая в Чеберлое, родившись там, живший всю жизнь там, знаешь лучше историю Чеберлоевского Тухума, чем я, грубо говоря. Потому что ты слышала от одного человека, а я слышал от 1000 разных людей. И причем все они являются Чеберлой. Те же Уарсвай, Садвай, Магашвай, Хуай, допустим, не Хуландуай, а остальные другие тейпы чеберлоевские. Ишхуай, Хурхарвай, они все являются чеберлоевцами.
И каждый из них несет свою правду, свои тепторы. И это не обозначает, что ты лучше знаешь, если ты не специализируешься в области одной истории. Поэтому не упрекайте и не кичитесь тем, что вы знаете лучшую историю. Мне это, и потому что версию одного человека, будь то башенные комплексы, то, что вы услышали, что там взяли у древних греков, да не взяли мы у греков. Греческие башенные комплексы абсолютно не идентичны и не похожи на наши. Только, еще раз повторюсь, есть определенные части в Италии, в которых есть башенные комплексы. Но опять же, они, кроме как по высоте, ничем не напоминают, допустим, наши башенные комплексы. Да, они напоминают сигнальные башенные комплексы, но у них эти сигнальные башенные комплексы являются жилыми башенными комплексами. И если я не ошибаюсь, это в Болонии, кажется, или в Сицилии, или в Болонии находились, по крайней мере, исторические эти башни. Я не про Пизанскую башню говорю, чтобы было понятно. И в аланских государствах, в Китае тоже есть, но они тоже отличаются от наших. Они какие-то пятигранные у них, вы видели, да? Особенно наши соседи закидывали, говорили, что это они в Китае построили, и что 10 миллионов перекочевало в Китай и так далее и тому подобное. Но чему я это говорю? Как раз-таки в период Хазарского царствования они пришли туда, считается. А Хазарский каганат – это 10 веков, получается 11 веков тому назад. Их забрали, и они поселились в Китае. И причем не на тех равных условиях, как многие некоторые считают. Ну да ладно, они тоже отличаются от наших башенных комплексов. Но не так сильно, допустим, не так сильно. Отличаются, как итальянские. Они немножко иные. Хотя построены они как раз-таки в Италии, они не в горной части построены, а в городской, плоскостной территории. А в Китае они построены как раз-таки четко в горной местности, точно так же, как делали это наши предки. То есть есть здесь отличие. Вполне возможно, что они в Китае поселили Алан именно в горной области. Ищ ситуацию. Цундера, некоторые старейшины, не в оскорблению сказано, я сам собирал материалы и до сих пор езжу по горам, Султан. Нахожу многие материалы. Когда я слушаю этих людей, порой нужно области мифов и легенд и фантазий немножко остерегаться. Цундера и бауниш, ешбеш, войниш хилла, и бауниш, цанха, лечи, хаяца, яцуш, копировать и на яцуш. По крайней мере, Башлам, статья юя, статья туналет, язди, что имел дигдерха. Я понимаешь, Ира, يلا أتصندوي والله بقي شهر ثاني ناخي قداخي وشي بق واتسون إسانهم خيل داتسون هون ميشر دالا أتش هاي وول موالنا ديسكوسي وول مالويتا بخبول شو Berbatlar için bok batson, oy bok bom. Чекую. سون خايز تارين ياتس примерно سون 100% خايز Güç hoca hens ser hens bakka cher hens wais anna hens wai hens khayuk hum doza laha sa khaladot ser Да, у нас, Султан, у нас большой бич и большая проблема нашей истории в том, что мы очень сильно порой доверяем сказкам и доверяем мифам. Очень много необразованных людей. Я понимаю, что не до того было, чтобы заниматься историей. Люди выживали. Или воевали, или выживали. Я нисколько этих людей не обвиняю, не оскорбляю, нисколько. Но стоит отдать должное. Но с 19 века было столько времени исправить ситуацию, чтобы мы были более образованными, более начитанными. Цундера, нам бы желательно, конечно, чтобы мы не рассказывали вот такие, ну или же говорить, что это просто мифы и сказки, и не придавать им окраску чисто историческую. Потому что он дальше... Да, Башлам, в Ютубе не слышно гостей, тебя только слышно. В Ютубе остальных вопросов, которые задают, не слышно. Я Аллах. Да?
Султан. Дересхил Айса. Султан. Очень улияли. Но Султан задал вопрос, чтобы я повторю вам еще раз. Султан задал вопрос и сказал, что слышал от некоторых людей информацию, якобы, что башенные комплексы, которые находятся в наших горах, были построены или же построены благодаря грекам, или другим народам, или же благодаря пришлым каким-то народам, и оно не является как бы нашим культурным наследием, что мы это то ли копировали, то ли просто-напросто заставили их построить, и после этого, ну, грубо говоря, так, утрированно я рассказываю, этот вопрос звучал от Султана. А остальное, то, что я рассказывал, я надеюсь, вы услышали. Задавайте вопросы и желательно погромче задавайте, чтобы в Ютубе было слышно. Но по моему ответу, я думаю, что по моему ответу было понятно уже. Добавил? Хорошо. Да. Султан, что Аллах? Мал кешниш ту? При 90 годах теннис вот раскоп шина гина кешниш гина нах бусок мудитер. Это також я дух обукес слушно это. Так дуй так вот sagen так от буга тун бахама тун хот герс хума юх هم دوختون ایجر بوتون چون لقاطع دقدر بوخ تقدر بوخ نكاك دوخ إتاج نخير دوخ سخاتر هدو إمال كشنش حالق دو или дючниш حالق دو мелоду це ранний дуи Дуды, солнечные захоронения считаются, могильники, они более древние, от 2000 лет, 1500-2000 лет, 2500 лет. Они самые древние считаются. Древнее их тоже, конечно, есть катакомбные захоронения, если я не ошибаюсь, они более ранние, но солнечные захоронения, то, что ты говоришь, это 2000, 2500 лет, 1500 лет и штука. Ориентировочно вот этот возраст, конечно, они самые древние. Все. Так, хажа, так, примерно, баш, да, любой тип, халя, че, тега, хинц, мал кешниши, а дюч кешниши, отстепто метик кешн шкруч значит дик моюцега асестина. Конечно, это показывает о том, что без разницы любой тип нашего народа проживает без привлечения 2500-3000 лет на этих землях, в этой области непосредственно. Но без всякого привлечения ученые говорят, и вчера мы говорили вот с Айсой, который рассказывал и говорил непосредственно с лезгинским доктором исторических наук или профессором, я не помню. Но в любом случае, Асбоукудо Лезгин, он рассказывает о взаимоотношениях нашего народа, ногчи народа, с лезгинами на протяжении 8000 лет. То есть на протяжении еще 8000 лет тому назад мы общались с ними, взаимодействовали. Не забывай, что лезгины – это потомки Лекаса, который был младшим братом того же Кавказа. А Кавказа потомки, мы потомки Кавказуса, а они потомки Леков. И поэтому получается в любом случае, да, мы можем считать немножко сказочным высказывания Мравели или других грузинских ученых. Некоторые скептически относятся к выступлению этих грузинских ученых, однако это подтверждается. И подтверждается о том, что у нас очень много, я опять же повторюсь, на территории Чечни найдены катакомбные захоронения, солнечные захоронения. То есть это очень древнее, это показывает древность этого народа, этих склепов. Да, было бы хорошо, если бы их не разграбили. Да, вполне возможно, что мы многие не видели. Мы знаем, что есть курганные захоронения, то есть мы настолько много уничтожали здесь, и причем уничтожали не простых каких-то тюркских, там, знаешь, рядовых, поскольку курганы строили не каждому убитому военному тюркскому или хазарскому, без разницы, ну, относящиеся к тюркским племенам. Вы посмотрите всю правую сторону этого реки Терека, точно так же по Терскому хребту,
Это левая сторона Терского хребта, это левая и правая сторона Сужинского хребта. Огромные погребения есть этих непосредственно кочевых племен, то есть где их уничтожили и похоронили их здесь. Они же не просто так там пришли, состарились и умерли. Нет, в бою погибли. В бою с кем? С нами, с автохтонными жителями нашей Родины. Конечно, это говорит о многом, о том, что... Но это плоскостная территория, а там горная часть. И все ученые в один ряд говорят, что мы как минимум, от 5 до 10 тысяч лет проживаем на этих землях. А это, извините меня, немалый срок. И это говорят авторитетные ученые, это не какие-нибудь балаболы из Академии Бузуртанова Руслана или Абудиева Идриса, или Хапизова, или Красного Горшка, которые сидят и говорят: чеченам 300 лет, они светники, они такие плохие, а мы самые древние. Вы в каком месте-то древние-то? Вон, заходите, посмотрите, кто какие государства строил на Кавказе со времен Аланского царства, и тогда будет уже понятно. Другой вопрос, что доказать, подтвердить это, но я еще раз повторюсь, на территории Цоци-юрта, на территории особенно Майртупа, Бачи-юрта, находили такие захоронения именно на территории того же Гудермеса, находили такие захоронения, которых просто-напросто, если бы эти экспонаты не были найдены чернокопателями, вы просто-напросто увидели бы такое изящество и богатство культурного наследия нашего народа. И никакого отношения к умыкам оно не имеет. Или к Нуцалханам это не имеет, потому что у них такого никогда не было. А вот на нашей территории они найдены. Топоры, которым 3,5-4 тысячи лет, 4,5 тысячи лет. Бронзовые копья, медные копья, которых там древесину брали на анализ, 1500 лет. Как ни странно, почему только в наших, в центральной части Кавказа у нас их находят? В основном я имею в виду массив. Почему вокруг горы Теблустман находят сотни и сотни наконечники, если не 1000 наконечники от стрел с периода, опять же, когда ты берешь древесину, то, что осталось от этой древесины, оказывается, что это 14 там, или 13-14 века. Конечно, очень много вопросов по этому. Но одно дело говорить, а другое дело это доказать. Мы на протяжении огромного времени, к сожалению, нам приходилось доказывать, что мы вообще как бы имеем право говорить. Ты воюешь все время, фактически почти что все время ты воюешь. А за этот период, конечно же, тебе без преувеличения никто не хочет описывать. Я говорю, и Туманов, и другие лингвисты, которые занимались кавказскими, хуритскими, уральскими языками, чтобы не сказали там, что урартийцы и хуриты являются там прямыми там предками или близкими там непосредственно к нохче народу, они говорят просто, что близко родственные общественные племена к чеченцам. Чтобы, наша история очень сильно пострадала, и пострадала она, честно сказать, во многом из-за нашего неуважения к своему народу, к своей истории. До сих пор мы продаем, мы грабим, мы отправляем ради копейки. Я понимаю, но таким образом государство ты не построишь. Люди, не имеющие таких исторических артефактов, сегодня выкупают за огромные деньги эти исторические, как говорится, артефакты, очень богатые, выставляют у себя в музее и тем самым пытаются удревнить свою историю и свою государственность. А мы, наоборот, продаем, разворовываем. Но мы, имеется в виду, абстрактно, как размыто я говорю. Сондера, надо беречь свою историю и помогать тем ребятам, которые занимают. Мюхт тахатар датна юга вич волисе. Хажа хэнц за периода та хой за чурт тикаачла сто кешништа. Хэнц юга чурту лятсш. Гона хала склеп санна дуэс окружной шолош. Да. Един кешниш и мило периода хил. Вот смотри, я смотри,
что я по этому вопросу думаю и свое мнение высказал. По мне, этот макет, верхняя часть, кроме чурта, они взялись со времен Джахилии, то есть древних солнечных строений наших, чуртов, которые есть в Галанчорском районе, Мялхисте и так далее и тому подобное. Они взяли общий каркас оттуда и покрыли его уже после исламского периода. То есть они сделали симбиоз между языческими кладбищами и мусульманскими. Начинку оставили мусульманскую, а вот его покров непосредственно они сделали по типу тех древних захоронений, солнечных захоронений, которые у нас есть. Ты понимаешь, о чем я говорю? К какому периоду их можно отнести? Вот тут уже вопрос другой. Но вообще считается, что 15-16 века считается, что уже непосредственно спустились в Нашхе. Хотя некоторые вот эти захоронения и кешмош, которые у нас есть, люди говорят, что им 900 лет. Обычно это говорятся о хойских захоронениях, кладбищах. Это и в магажойских захоронениях говорили. Аркешни 700-800 лет. Also. Да, это можно было бы подтвердить, если бы не маленькое но. Или же нашествие Тамерлана, заселение других народов, и они не трогали вот эти надгробные, как говорится, наши плиты, то есть камни. Или же это все-таки начиная по возвращению, то есть когда начали спускаться с Нашхи обратно, отвоевывая свои плоскостные территории. Вот тут уже ученые, исследователи должны разобраться в этом плане. Да, сразу понятно, что с исламской надписью и вязью, которые более свежие чурты, они говорят о том, что это во времена имама Шамиля, во времена шейха Мансура, вот в этот период. А те чурты, которые более древние, то есть с этой звездой Давида, как мы называем ее, да, еврейской якобы, или там есть еще захоронения с чисто пирамидой нарисованной. Вот эти захоронения, я думаю, более раннего периода. Но опять же, сказать, что это точная дата, это очень опасно. Но то, что взятый макет старых захоронений, от солнечных захоронений, и использовали непосредственно современными, то есть мусульманскими традициями, это однозначно. И сделали это не все. Некоторые меня пытались убедить, якобы это в знак уважения, эти 5 человек, они якобы были в хаджи бахца. Этого подтверждения я не нашел. То есть они говорят, что только 5 человек, которые были в хаджи, это им именно построен мавзолей. Ну, не мавзолей, а именно в таком формате, конечно же. Этому подтверждение, еще раз повторюсь, я не нашел. И с учетом того, что на некоторых из этих чуртах четко выгравировано оружие, четко выгравировано непосредственно боевой стяг, то есть флаг. То есть это уже говорит, что это период более поздний. То есть когда появились пистолеты, появились когда, то есть на чуртах нарисованы пистолеты или нарисованы там, грубо говоря, оружие. 15, 16, 17 века, понимаешь? Но, еще раз я вам говорю, и уверен в этом, что они просто-напросто использовали древние солнечные наши захоронения, то есть вайбалх мобилх и галанчужи герга черга кыбельша тези это цигах вайфилдл кешниш гердина цигер уахбяхтин уамабяхтин хахуах шейтамавельня шейтару хилари тера наняли мастеров, чтобы он построил именно по такому же типу, как и там. И именно сделал его вот в таком формате. Если это, конечно же, не, повторюсь еще раз, если же это не новодел, построенный там, грубо говоря, в 20 веке. Ну, башлам, es 3 метрик, он там равнина, я по-грузинскому хребту дует, пограничный дал метрик, что у нас 3. Сега до, ну сега, плюс худо, чехид асмабар, и чурт юка, дал жгуана, склеп со мной дует, ёхшер, Хой дотчик сан муду ачит.
شيء سنة جونات أوجبتن حالة خذ لغة سنة أجمع سباق لا جونات أوجدوش تتركشتلين بويس نو تون كورت بول أوير دوق سجاه تقدر شرطة دوش جونا كاك سكليب سنة ين مت تجون تقدر خدو أش أو أربو يوز Султан, ахуай кешништую чувацвати? ها خوي كاش نشتيش وانو تسقى احتى سنيمات انت كاش نشتوق ايش يقع تشوف Да, асло сахует иштую чон. Аскени штадует он сразу добах у нас вошат. ну это дабох лоха дат كاش نشلقا понял. دات تلقا دونوش تسقى تشورت ها اربو يوت ثاني يادنيو 1325 год. Но это уже более последний, это свежий, конечно, Цыга, тепчаю, это свежий. Если, Султан, если ты видел там дату 1300-х года, это свежий, это уже во времена имама Шамиля, что как минимум. И за период Кавказской войны Хилчуртуи. Опять же, построено по старой технологии, но уже во время исламизации. Понимаешь, о чем я говорю? Каркас построен. Башлан. Нислох. Цигтаха мудуача юха арнамит шат, арнам шахалла ширк заманахил, арнамит. Петроглиф. Да, Петроглиф. Уша нанистейню. Нислох. Тар от заман та мож бусубин ишта поргудош хила мож хила бат, уж ну ша от замана хада шумс. Бусур динация отсюда дол хуман. Да, абсолютно верно. Я тебе еще скажу. Смотри, в данной ситуации мы видим использование вот этих, некоторые люди его приписывают только из Остваю Оли, Петроглиф Ючин с 4. Мы знаем вот этот символ, немецкий свастика Терегюй, масла Хайвец в общем. Смотри, на сегодняшний день, сегодня 21 век, а его используют уже на протяжении 3500 лет, этот орнамент. Он использует. А орнамент ведь хейтри, вот этот четырехлистник, который похож на коловрат, 4 свастики, Петроглиф. Его используют на протяжении 3500 лет. То есть на сегодняшний день его сделали в формате уже более исламизированным, то есть он используется в исламе, имеется в виду в нашем понимании ислам. Делается эршиязина или Петроглиф, кешмиштя. Тагын сада, хайчанти, амасанти аюш. Это ичеберлаю, шараю, ширкешништя, духобоча, рехкинюш. Даже в 19 веке она используется почти что повально везде. Это как раз таки говорит не то, что оно принадлежит там к одному народу, одному тайпу. Оно принадлежит всем чеченскому народу. Это мы видим то же самое, что использование петроглифа, древнего нахчийского петроглифа, на современный лад, то есть уже после принятия ислама. Он трансформирован. Точно так же, как произошла трансформация с некоторыми адатами. То есть мы говорим, что ислам был принят легко нашим народом, потому что он совпадал с адатами. Его легко приняли, в отличие там, от иудаизма или же в отличие от христианства. Цундера эти вещи точно так же, как и ты рассказываешь, и без разницы, это в Итум-Калинском районе, если это есть такое же в Панкийском ущелье, я не удивлюсь. Это как раз-таки трансформация солнечных захоронений, древних чеченских солнечных захоронений со времен, допустим, того же Джахилии, непосредственно, почему? Потому что это, с одной стороны, как бы не противоречит духу ислама. Хотя, да, если мы говорим более об исламской религии, там говорится четко, говорится, что камень должен быть с локоть, тот, кто был в хаджи, видел, использовать цеду. И захоронение еще более простой цигар. Камень должен быть не выше локтя, и потому что в судный день в таком формате мне объяснили, я как бы не буду углубляться в эту тему. Но возьмем, допустим,
тюркские захоронения. В Казахстане, в Узбекистане, не знаю как, но в Казахстане точно. Там я жил, я знаю, как там. У них чуть ли не как целая комната, точно так же оформлена для захоронения, там определенное место, где должен похоронен быть человек, что гимна цегинцасон, инценош хаду чхенавай, углыштер хадуйлок, ишт углыштутига хальвятин, чуть ли чуесан, эцюкада улца, казахш. Еще Босулбабу, это тюркские племена, но они так захоронение делают, хотя в исламе это и не позволительно, да? Мы, видать, поскольку соблюдаем свои традиции с древние, и они как-то перешли, видать, они не увидели противоречий в исламе. Или же этот хадис не был, как говорится, проверен и доведен до них. Но в любом случае, вот этот синтез, трансформация между языческими культовыми захоронениями уже трансформировался и стал уже немногие это сегодня используют. Там пошел уже новый культ, начали ставить какие-то серебряные крыши на чурч, начали ставить уже цатхонч, дящие из металла, начали уже на кешниште, мраморные кешниш делать, начали уже, но это уже современный лад трансформации. Я не знаю, не уверен, что это можно, но Аллаху алям, многие делают, у меня один кэш ширца далеты, тирц и дацаялити, оли дяштури духобоча, с чем я не сильно согласен. Некоторые там приносят, ставят камни, я чуть не знаю, как целую гору. Ну, еще финансовую возможность, хиларитера ставят там, Аллаху алям. Но в истории, что есть в наших древних захоронениях? Нижлуай, Хуай, Харкаруай, Мелхи, Майстуай, Тируай, Кешнишка, Сохилон, Меткион, остающий, Галай, Нашхуай, ну, в этих Кешнишка, Сохила, и в них ты можешь найти каменные стелы высокие. Да, такое есть, но нету такого, чтобы там притащить огромный валун, я не знаю, там, чтобы был он шириной на метр, или красивый камень притащить. Это немножко, мне кажется, что это как-то появилось в 90-х годах, вы помните, нет, не знаю, у авторитетных воров в законе, там начали они ставить портреты, рисовать на них из черного мрамора, там, или же в виде айфона черч делать начали. То есть раскоши айдаду появится вообще баха. Вот такая тема, я не сторонник вот этих вещей. Да, стандарт хаяла, халхи дуинда аяшила, или нанесение на него петроглифа, или там культные какие-то там, я не знаю, сооружения, но это еще куда ни шло. Ну, делать вот уже мраморы, белые, черные, золотые крыши, ну, имеется в виду, из позолоты крыши начали делать, козырьки бог нонсай. Ну, это сунсахай. Я понимаю, газу, там, кешниш, там, лекбирна штяха, это одно дело, это еще есть ему какое-то историческое, как говорится, сверка с историей, точнее, если в историческом плане и раньше делали точно так же Газу Танкешнаш. Или Газу Танкешнаш, когда умирали воины, наибы, им делали там в виде меча. Я недавно публиковал на нашем канале, вы видели, наверное, в сторисах я публиковал. Это все на территории Нокчичуаду и Кешнаш. То есть надо уж, нижладу уж, уериза, дюби ойладу уж, варандаду уж, масла бахасам, шейладу уж, ишткальчам сокеты, так, но уже хотя с новым временем по-новому делать, я бы не стал этого, конечно. Бях мобился, то гейнда он, но я, как говорится, надеюсь, что я ответил на твой вопрос. Башлам, газуатан, барах кума, что волчон. При Кавказской войне дух при имама Шамиля откешниш сер янасок, откешниш чуата и барахом билушкали газуат белбо алеш. Да, я читал у некоторых царских офицеров, они лек и бергери, барам, ириги, ахки, иштгойчка, лабахца, они отличали, говорят. Но была ли там труба, я очень сильно сомневаюсь. Я не думаю, что это были трубы,
однозначно. Но какие-то непосредственно, вполне возможно, что высокие таркаус опа, он хазаса гинхеры хош, нажиюхта верный квашта, бамбуксан инзри лекаю, что низ хожмашхул, и хожмашери лек хожмаш, это иригю ахки бятер халили газу тавели аж халили, хилла ал ош хазасун язина подтверждение и хилла и цехилла. Однозначно сказать я, конечно, не могу. Мы можем сказать, что исторически, насколько это вероятно и правильно или неправильно, мы можем сразу сделать. Труд никаких не было однозначно. Хажал ахинза асан достоверно асан сурта айтадон и сурта дейкана 1897 году дейкан суртун. Ага. Это дейкан сурты хиздол экешниш вообще мадараш почти остаткшись, не он скешниш. Ахсор генган я дискуссию имел деш тасум сайна хи я те фото скину дой. Раз что дейкан датсон, само дейкан датсон. И путешественник, что и царь дейкан суртун. Короче, скейтион. Я тоже на эту фотографию смотрел из Мабар из что так бэрх путсига или и суртацы и суртацы так дик качество не стоит программила не стоит раз, но это от книги до книг и даже выпустить не книг то время до и выпустить Россия империя открылдаты да. Ну видишь, мы как раз таки вот мы когда обсуждаем время Кавказской войны, мы многие вещи упускаем. На самом деле, я об этом говорил еще года 2-3 тому назад, если бы кто-нибудь был выделен, конкретно был выделен человек, очень профессиональный фотограф, и если бы он по всей территории нашей Родины проехался, начиная от Мохри-Куаштардуинда, Шилковского района, заканчивая Шароем и Тумкали, Галанчожем, и проехался бы по всем старым кладбищам, причем фотографируя не идентичные, то есть не одинаковые чурты, поверь мне, можно было бы сделать такой великолепный каталог, такое культурное наследие оставили наши предки. Именно они показывали всю красоту и богатство нашего народа. Потому что вот эти войны, вот эти пистолеты, оружие, четки, обувь, расческа, каждый указывал на чурте какие-то детали, которые просто, это просто может разорвать мозг, настолько это как изучение наших петроглифов. Но нет у нас этого направления и не занимается у нас. А может быть, это просто-напросто, я хочу, чтобы понимать, хоура, кошмашки, чакавел и древние халаля, уилиню, выглядит я что, и так далее и тому подобное. Если бы сделать каталог, и потом эти все фотографии в одном альбоме показать, чеченские, древние, начиная от древних чеченских захоронений и заканчивая современными, то можно было бы увидеть столько много интересного и описать это. Причем там, начиная в тех же гротовые захоронения, солнечные захоронения, и Цойпиды, и Мелхисте, и Майсте, и везде, и в Галанчоже, все это показать, где были похоронены люди, как их хоронили. До исламской Чечне, после исламской Чечне, христианской Чечне, иудейской Чечне. То есть у нас же начинают говорить, там, иудаизм проник. А если проник иудаизм, значит, должны быть хоть какие-то захоронения с иудейскими, там, допустим, где захоронены иудеи. Если таковые есть, это история нашего народа. Имеется в виду не у иудеев, а те люди, которые проживали у нас, допустим, горные евреи, как их указывают, или татами их указывают. Они же где-то похоронены должны быть здесь. Должны остаться что-то от них. И сделать фотографии, что на нашей территории были похоронены вот в этот период. Я помню, когда делали реконструкцию
8 марта, в 12 участке делали дома. В тот период нашли чурт. Этот чурт был с надписями, древнеармянскими надписями. Каким образом он попал и как он сюда попал, это было удивительно. То есть был найден камень под землей, могильная плита с древнеармянской надписью. Я, кажется, даже публиковал его здесь. Вот такие находки, они, с одной стороны, вроде бы, но некоторые считают, что это незначимо, но это очень важно. Это нужно все сохранять, это нужно все фиксировать. Я бы, может быть, и понял бы этих людей, которые непосредственно занимаются чернокопателя или такое. Хотя бы, если бы эти люди до того, как это продать, до того, как их афишировать, если бы он сделал фотографию, размеры, диаметр, разбор, поворачивал налево, направо, из какого материала сделано, в каком месте, допустим, не именно конкретно указывать, но там в Гудеримесе, в этом месте, на глубине такого-то, найден такой-то экспонат, зафиксировал в Чечне. И после этого, если бы он продал, а сам эти фотографии отдал бы непосредственно, хотя бы через блогеров, мне присылали такие тотемы, такие захоронения, которые находились в Шатойском районе аланского периода, золотые, с ограненными вот этим очень драгоценным камнем. Причем этот перстень то ли был какого-то аланского князя или полководца. Само собой, осетины его не продали, ингуши это не продали. И тем более, этот человек не мог бы это купить. Он прислал мне фотографии с левого аккаунта, чтобы я примерно датировку поставил. Другой прислал золотого оленя. То есть он был как минимум, наверное, 1,5 килограмма из золота. Вот такого огромного. Тоже найдено на нашей территории. Они не хотят светиться. Другие прислали фотографию полководца Ушурмы. То есть это его прапрадеда, получается. Меч, он его сохранил. Но он не хотел, чтобы я приехал, сфотографировал, он боялся, что у него его изымут. У других есть какие-то вещи Ташухаджи Саясанского, которого они скрывают и тоже не хотят отдавать. Я понимаю этих людей. Я не понимаю людей, которые тайно все продают, и завтра человек, который купил, он бы ложенулся, если бы это все зафиксировано было, и после бы передали, если бы он даже опубликовал, сказал, что это найдено у нас, наша история древняя, фотография с датой, с описанием его, если было бы у нас, то это бы, конечно же, спасло бы, и тому человеку не позволили бы солгать и своровать нашу историю. Но, к сожалению, те люди, которые занимаются продажей культурного наследия нашего народа, никогда в жизни не позволят это зафиксировать, да и не будет у них ни желания, ни времени. Они скрываются максимально, они тем более вывозят это сегодня за границу и продают. Потому что только в загранице, если у них получается. У меня доказательств нету, но я видел некоторые экспонаты во Франции, в Германии, которые мне присылали, говорили, что это ваше культурное наследие. А как оно туда попало и каким образом оно туда попало, мы все прекрасно знаем. Я думаю, что знает тот, кто знает. Вот. Başlam qatarda megerderi. Nek что хахата? Şu цакете мюкоза, но Нет, темы разные, так что задавайте то, что я знаю, я отвечу. Açınağlat temirlane yoksa bitti na tehlikeli. Потому что, да. 12 или 14. Да. Сега он может решиться, бамот юртол, шхайони, виноградный. Да. Издают, юх следующий, борания и кумикш букцига. Бамт полностью кумикскую, потом дальше еще драгуны тоже они. Это сражение было не там. Не там, да? Нет, это сражение, во-первых, чтобы ты знал,
по официальным данным, там сошлись войска в количестве, по одной версии 500 000, по другой версии 600 000. 500 или 600 000 указывается. С обоих сторон имеется в виду. 300-300 или 250-250. Даже армия Тохтамыша, говорят, превышала армию Тамерланга. Это раз. Во-вторых, просто физически на этом куске, где находятся Брагуны или где находится Боматюрт, они бы не поместились. В этой области кумыки появились благодаря, сейчас я тебе скажу, ближе к 18-19 веку. Во времена Ермолова, во времена, когда Петр I. То есть это 18 и 19 века. Тогда... Да, конечно. Но у нагайца это совсем другая история. У нагайцев четко описаны на картах кумыки, не описано на картах, что эти земли были ихние. То есть то, что локально там проживали, это одно дело. Нагайцы – это кочевые племена. То есть у них нету домов, у них нету вот этого, как говорится, в одном месте. Это кочевые племена. Они с одного места в другое место всегда кочевали, юртами. У них были юрты и так далее. И они, локация их в историческом плане, она не зафиксирована. Знаешь откуда? От нашего, там, допустим, грубо говоря, Шилковского и Наурского района, приблизительно, если брать, и до самого Пятигорья. То есть там оставлены. Потомки ли это тех самых Тамерлана, я не могу сказать. Но считается, что нагайцы это племена не столько тюркские, тюркоязычные они, но не тюркские. Некоторые говорят, что они прямые потомки монголов. Но они приняли ислам и остались здесь. Калмыки же не приняли ислам. Калмыки тоже являются монголами. Но это вопрос, я не хочу сейчас обидеть ни нагайцев, ни калмыков. Они, конечно, скажут, что это они нет, вот мы всегда были нагайцами. Но нагайцы это от Нагая-хана пошли, а калмыки со своим буддизмом это тоже бывшие монголы. То есть и те, и другие являются пришлыми народами. В каком веке? Ну, насколько я знаю, вроде бы Волкова я читал их, где-то приблизительно 14 века или 13-14. Я думаю, что это все-таки 14 века появились здесь нагайцы. И их стихия, это степь была. Завладели ли они нашими? Да, вне всякого сомнения, в свое время они были очень сильными воинами, и им принадлежали даже некоторые степи, вплоть до Плиева, это нынешняя Ингушетия. То есть эти воины заходили на плоскостную территорию Сунжинского хребта. Есть достаточно и захоронений, и остального подтверждения. Но, видать, они делали набеги. И они оставили очень сильное влияние на кабардинцев. То есть там это и в генетическом, даже в генетическом плане они оставили свой след среди кабардинцев. Не всех адыгов, но частично кабардинцев. Они очень сильное влияние имели. Не забывай, что нынешние там Пятигорск и все остальное, это же все-таки земли бывшие карачаевцев, балкарцев, кабардинцев, это их земли. Ставропольского края как таковой вообще не было, не существовало. А эта битва примерно, вот где была, почему она называется битва на Тереке? Оно говорится, что но здесь, по-видимому, речь идет о левой стороне берега. Моше. А то, что ты говоришь... Наурский, Шелковской, тот... Да. То есть там говорится о местности, что она была очень широкая местность, то есть указывается. Это приблизительно, вполне возможно, что это был Шелковской, Наурский район, то есть в этой области это было. Но там описывание этой битвы говорится, что Терек стал красным от крови. То есть там были огромные человеческие жертвы, просто... Ну там по-разному,
то ли 300 тысяч, что ли погибло. Что-то. Ну, они говорят, да, и Ну, с обеих сторон, да. да, и поэтому здесь, как говорится, просто если мы географически устье реки посмотрим и места этого побоища, вполне возможно и большая вероятность того, что сражения были на левой стороне берега, это нынешний Шелковской, Карагалиновский, вот в этой области недалеко от Кизляра, в этой плоскости вполне возможно. Но некоторые говорят, что чуть дальше. Они говорят, что это буквально недалеко было от того же Пятигорска, Ставропольской края, от нашего Наурского, Курская и Моздокил. А вы видите, плоскостная степь есть, степная часть. Они говорят, что это было там, и что буквально Тимуру недолго было нагонять Тохтамыша. То есть Тохтамыш убежал, он его со своим войском нагнал и уничтожил. И оттуда уже пошел отдыхать и зависать в Биштау. А Биштау – это Пятигорск. Это значит, в этой области Терек же проходит, как мы знаем, по сколько там, 5 республик, да? Чечня, Ингушетия, Осетия, Кабарда и... С Грузией, по-моему, Дагестан. И Дагестан, да. Ну, Грузия я вообще не считаю. Почему? Потому что это, я имею в виду нижняя часть. Начало Терека, да, там. Да, Цыгана, да, начало оттуда. Грузия, Осетия, Ингушетия, Кабарда, Чечня и Дагестан. Несколько республик есть. Кабарда вроде бы по Кабарде же тоже проходила, да, когда-то проходила, по крайней мере. Сейчас проходит или нет, я не знаю. И ситуацию. Ахоша Биттани Улхана – это 18-19 век уже. И плюс еще, я хотел тебя поправить, они называются таковыми, но Цуюкаха, ДНК Дайячхайна, вообще умки Цаамаду, ДНК Шкучевью. Там вполне возможно, что очень многие из Китра и сейчас и вообще есть некоторые даже подтверждения, когда современное, так сказать, общество, когда я разговаривал со своими друзьями, которые живут в соседних регионах, не буду называть где, мы как разговорились, жениться, не жениться, когда там должен был один из моих друзей кумыкского происхождения жениться, я сказал, давай вот туда-сюда. Не-не-не, он сказал, у нас вообще запрещено жениться, говорит, цигерчанты, ногчичанты. А смахунда, шмонки батюш, ногчибуолцы. Так они прямо и говорят. Они, причем это говорят не только там сюили ашбочир, но это хиримахка ашбочира целяться. Ногчичабиш плаву целящинолцы, ногчибуол. Це уже ще адач разне дубакце. Ну, балом, ногчи с Богом, ногчи Аллах, не в прямом смысле этого, ногчи чеченца, отцу, чеченские кумыки. Но там целях, они говорят, я тебе довериться. То есть они не верят, что они это. А хоша, цель до хумштитин хакар, а цель мала муж, кадек дяшта, палат кшит, ваш вариант лирю. Эра все меньше, почти дать их. Да и плюс, все, и вот ахабах, цацпу, духов, цацпу, чередать, сунха, хукша, и вприт, стагоз, да, тебе на ДНК. Сам ДНК, но и шумки боятся, говорит. Ты в жизни не поверишь. Ногчи был, говорит. Хаго, что тейп наша, почти что сядешь шей 2, L3, положи тебя твердишь, ДНК щуп. Текста. Но изоляция, само собой, эльер опубликовать это. Шен хиларен дозел дубаться, но шейна ханюкадуй, имеется в виду сейчас ашбоча, целящая, да? Вот такая вот непонятность. Бо куда всю жизнь хаил бошлила ляла, там гуч мовельна, сошу хваст, на самом деле хитрый бен шунюха, дали ученер, хайдер лет, хайш мухада. Тоже никто же не хочет палиться, как говорится. Там еще вообще мечер больно, цыги. А вообще, по идее, эти села основаны, тигр, со времен Ермолова, царя, они
входили в состав, как говорится. Дагестана, что ли? Конечно, конечно. С этой области. Сигер Хаберки Букушинс Оухмахка, Резлари Уметеги, Эс Куардисти Уахошери, Досия Бölle, Хасаюрт Оухмах, Сия Ишму Bölle, Схинал, Руайхи Дуртигадол, Руайхинал Сия Bölle, Жимжимбур. Так, Яргал Водате Сацара, Петр Перус Яргал Водате Сацара, Ермоловский Яргал вообще чего Водате Сацара. И потихоньку, само собой, Тагана, самый, Аскриш, Бел, ваш Лакар, военный костюм, Коэль, Дэш, Киечана, Духа, Бешбал, Бешмерсейн, Шпупы, у них к ним есть доверие, и они работают, так сказать, неплохо. То есть доверяет им эта власть, военную службу. И, само собой, такие люди получают всегда, как ты должен понимать, хорошие земли, хорошие квартиры, хорошие дома по всей территории необъятной России, где он хочет. Главное, чтобы служил с честью и с достоинством. Я везде там был, Ваша. Везде. Прекрасно знаю, и там знаю, и в Гудермесе знаю, и за Териком. Обычно ночи нацистских боевых, смотрите, вроде всю жизнь эти там живут, никаких проблем нету с ними. Не, никаких нацистов нету, очень духа больше. Сильно проявляется цеду. Есть среди них нацики, безусловно. По крайней мере, на прямой конфликт войцами цается больше, биобораться бануешь. А вот царь мой, то ладно. Хорошие соседи, хорошие. Никогда их никто не ущемлял. Насколько я знаю, они говорят, празднуют, разговаривают на своем языке. Министерство культуры, Министерство образования Чеченской Республики выделило, насколько я знаю, им финансовую поддержку, чтобы они изучали в своих школах нагайские языки, кумыкские языки. Если они хотят, как говорится, чтобы родную речь не оставили. То есть этому уделяется огромное внимание. Никто из них их не делает ни кумыками, ни чеченцами не делает. Они прекрасно владеют и чеченским языком, и прекрасно владеют своим кумыкским языком. К ним уважение, и на самом деле я всегда говорил, и каждый раз напоминаю. Дикнеш алсмобуца, по крайней мере, воймахка аспоча. Царь черч сохранит, ты на царь добьешься, эльбях, дукночи бешту, шаш эльбях, сахбитер батмя, черкиги беш дабдель. Царь гергел улили на шпоре. شش دی دیپورتاسیون شش بیش دو اشتغال به царь به عندش به کیگی بیش داری есть моменты چرچ خلاص بعدك دیچ اون کی شی چرچ دو کیش مایت الا вот عندش چرچ خیل دخورش سازسون عندش بیش خیل دخورش سازسون царь عندش وی قزع بیسن مال عندش بیتون царь کیگی بیش چه نخچه دو نخچه دو صوشه شی بیش دو цельца бофичи, что он что надо кудить. Я не могу сказать, что это массово. Конечно, это не массово, но, видать, определенное количество. Кивеллек дуй, с момента шей сих. Отсюда гвард кивеллек. Кайлвак чушит, дит на бер, дит хачик, ночи кам дин дисит. Вот и что хунды на лезет, так что и что. А еще выселять Чайна Ери Юртери? Ярды, Асвакбах с 18 века Ваша. Ассаламу алейкум. Валикум салам. Во время Кавказской войны уже описывается, что брагуны были на остроге сделаны, Сунжа и Терека вливали. Конечно. Да. Дело дик нахбу, гонки дик нахбу, нуары дик нахбу, дик хилер дик дуно, мой
قوم يقيتها دق أي حزبو يالت مجيت سرقر سر شيء تتربو ونشغل سير اسقم بات عليك دربويا. بيتا ديك بديلا نو بس وش بديك نابو وش قزبل شغينا وينك بول شغينا أصل عدوه شاش تبع ها اوت إيمين Нет, قمل داخل قمل ترس داخل تات заявление еще будет лошонош, а заметно. башла, ишца односторонний децон, инсо дойкоройла рут, хоню хамай. Вилаз цар ишт цалозер гуанчун ишт масуди қити ехте йохтаю. واشا خزن واشارك ازتيتنا عطعي رواشي Yok kayurturdu kama işte adam büyüdeyecek işte yok bardak olur da. Ya işte öyle vay deşet o hayzin boşunoş bağlar diyecek. Ser han bu boş verga yuhi nokçi uç. Erwal vahş sakilla خيوشتر نخش предупредить بالمم أربعة بحش الله باتنا شو ليلا مقيزة لينا سنت يبقدر ديت شتا إنتين زميلا فارق ويم مش باش حيزة سبيلان سويلش تان دي عدين شو قاس ويم تان قاخيات تان غنا وسط جود قدنام تان دور دول زين يحاش شوي تارخ شو بوق إن خيتنا بنام ونصخا وين يوفى عش بوش ساعة проблемы ночь. Не, будем алгоритм, куда хайшу исторически халяче сосуд их камел да бульбел чет о кисоус вошелош. Изавес. Насчет того, что ты сказал, Башлам, Сюилишал, эн баду из Тахана, о посредственное положение церкви. Именно омки будет церковь. Хулило диес, диха цебаш, сиха коуда цебаш. Что бухош заметь нас. Именно его беш будет отсюлимах бисамбол. Аухой махкар кичер церцел политик und so etwas dices, что ты берзош хазкамел деш. Но все равно цебаш, а сухар, уж басится. Дехлер кштеш, уйцер цебаш. царь чё угнетённый хинс, эдо новый бусига. مش вообще угнетать бешбу, а с Богом цель хилил территорию каш. Цель даже автономия моя цель лучше. Yes. Что новый вообще 90 тысяч бибал, молодец. А горше полмиллиона больше хан. Ца почти что суха хош. Ца министр вот этим мясом целится. Что баки бешбар хош и вот этим бог. Представляю, отцовцы, аж отцовцы, шай, отцух дехлер, что шарил духов правоощенцы, кстати. Не дуден, а своим бахтом, их полмиллиона. И то они, короче, и то они вот на таких птичьих правах танцы. Ну, шайбех буцель. Цель шайбех бу, и шун эльче цель. إيش ماخ بلش أو ديابول ماخ بلش أو سيابول تان غاسكش سلالة تان نوتشش سلالة تان سولش سلالة تا أو باتي ترتلي أشتو نبادك بأخذ بيز أسيوات أقبا صونة خما ويشار شيء تديتش رازو تبولي عاد عاوش نو تار ميرين دول هم دارينز أو كاحا دوكمنتك شو أو كاحا تبعت كنا داخلش دول شا دوقليش بولشاري غازهم كيشي تاني إتينا شوي حبيحكي كان دعتلوش هنا دقبل هم كيشة شيء تان شيء شو بيكشة دحر خلباش هنا نقششن دق غدينا المكتش بو شيء كويات ده بوتيجاريال دق غدينا تانو ين ويت أعبش تبيتشو ناس أعبش تبيتشو شيء كويات إس أو خير مخك بولشارة شون جين خريق بس يورنا شوكسا نقش قونا خورق سجى أو خير ميتينجاش هنا إس أو خير عم يتروس حقه ده إيزواش غد ورتانج أو نو уже гуттер хаизваш на осталдеш хабо выступать вортхунха шуцин вашу ночью трошить дубош сер выступление что асиш публиковать на видео инсовой гаёш и как публиковать идею сер выступление гена дидойче выступление гена то есть полностью шеш ночью дубу сунде с Богом ходу шей уважение шей цены лирин долгий хуш беш бушком цены أما شيء كويس أصله إفيري على دواتير شو تخزيات سون إنستغرام شو إفيري есть 15 минутный ролик, где он столько рассказывает. Я не знаю, является ли он кумыком, но канал называется Кумуклар.
И есть среди них даже некоторые так называемые профессоры кумыкские, которые во время своего интервью, точнее, со мной в дискуссии говорил, что чеченцы должны нам заплатить дань за 200 лет пользования нашими землями. Я говорю, а где это ваши земли? Он говорит, это все земли, которые находятся от Хасавюрта, Кизляра до Гудермеса, в том числе и выше. То есть есть такие люди, которые у них заявления делают. Объяснить ситуацию, давала, она вас шо, короче, из-за сулака, что хамати кенкоз вообще, шо идти, короче. Шо коз пришло на дуэла. Объяснить, что хон, тажим цауман хоккей, шо хайт, ой, бусул на дуэ, вежериду, ой, таду, что есть. Сундела, что во все оружие, оли, гуман пьетам больше визал, тридцать, нахшу, меча, охи, валя коз, валя баш халец. Тем тагана гуан и вопрос реабилитации 91 года, из Хадуш. Тагана и деглик штешбу асбичперш. Деглик штешбу именно и уайт, что беешь пол, шин комах беш. И открытую цермат бойла, и маслал дешбук инах и умчахса далит. Таган и тапостук основщик цан узбекан итан. От бухуэл хаженсо Сарьязошел именно и комментарий, док докос отцул мастер да, шай $6. Холодевальц на аккаунте хаща, оз лехдер что шара хилус каждый верк. Сунца цунех шай и симоцуны вайс бол сабизам, доком докос волай. Они претендуют на ведущую роль. Хотят титульным народом быть в соседнем регионе. Их проблема в том, что там многонационально и не получается. Даниэла Ломоватихинс, интервью синца о и депутату Бошвик. А вы она кель неге дахват, неге лизгин вообще. Судар дахват кутер массу агу. Долшо, терду сох есть что долшо, действительно, есть ашу. Асхат тенти босен бош бош лю и сон они один ярвуй на меч жюкти вуй. Сон они один жюкти хочу балш вуй кигу волю нас проверять да хача. О бог забот нас просто акира лакар даже капяк ёк. Чабеш ватайна цунде сабизм мукце. Жукти чубахку беш, бает жукти лама на территории города Дагестана. Аин мабус вонает, горный берш. Больше вот играм. Больше бутик. Ошку шай нормально светский порядок кёлш, короче. Аж бо инахтаган сюек само язин отчу гунядин. Именно осучун тёгол осканту еттерн. Видео, видео, буха сюек саязин, что сюек саязин, что зудри иштмалил вонядин, теле тумшон. Лавана бас на вас, дичь хочу муха дала бех моберша и педамаш да ол ночной клуб, что ол притон, что ол шудиц, короче, хохану эл решчу. Вот соседство олер, и харс. Алон сюда, докед алон ас ошхали ари ас Соседство, куда еще бегал цегуш, диарсиар, шум элгертер, дуй, шай бегал цегуш, шай порядок колшец, шай мот бисна батцунех, шай кам идентичность, дисна, я скус халиш бук инах, это مثل يلق أصباح يلش وشيلها شوين أولش استوديش خص يتخسن تقوي أول ما أو تحصل شو أول تأمبل شوين تتسيت تيموغي توش ويهلك دعير بوش عين بالناخ دخوبش سيربيخل تخن أكنشاتنا وبديت الناس أسكرين تاريش بوخوال والله قاعد يمدوس مصدق شو Şu daim zaşişet beş varsa İmam Şamilli üçü vayta dotan kıldıyız boş. Komentari şaj asadına konuştu. Sorşan bayat vayt khalayet. بصوا دينو Ovaj kanal ću aha as i da ovo sa kama zjukću koja se ovog mahker sa novči ću te stali mož surta gint evan viskinle. Короче, свобода улицарязи наш хауsin что тебя сверду. Вы что, вы предатели, он выиграл войну больше. А что Del чуть рот бойл хош везен.
То есть не советский народ победил, понимаешь, гитлеровскую Германию, оказывается, Сталин победил. Да, молодца. Ты долг, дуцан, и мох, и мох, кое, хаза берзин. Уж ламчуш на голый скалы уж халлох. Ну, раз это село, мах ларбешает, олги лемниш лардия. Ундел, таакам дочь, винегрет тюкте. Да, Иду ребят, титульный хиллар, инсуэциальные связи был, анди, дидуэш бу, уж просто غغني بيرقص بوك شاش دقيقة مش ده شاش دي تحاري شاش إياز بيش شاش هلك ديش بو رستوريت بينتر وش بشلا رستوريت عباخنا تغن تر شن سقو تر قوم حاوغي ووش غستموت بيتسر تر شاموت وجا شاينة بيتسبل إز وين هون تدو باخ هون تيك عشبولي ويبش باس نقشي بس أوخير داغستانцы эл шайх бохш мелчо бэл буэлатя если дагестанцы ёкара эльче все уже нет не то что дагестанцы они даже знаешь какая альтернатива если вы не говорите что вы дагестанцы вы должны сказать что вы акинцы они не хотят чтобы они говорили что они чеченцы да прислали мне фотографии когда пошли Берадин Зуды Майлейцун свидетельство о рождении Хаячхана. Мать Акинка, отец Акинец, Алязина, ухому, Хаяс, Хавяшан, Техаш, Акинец, национальность, Язинча, о, ты что, какого черта вы сделали это, какие мы Акинцы, это не народ, ой, я просто перепутала, и истина, чеченцы, Алязин, а о, сурте, Сумадайти. Мухит. И ситуация совершает, оказывается, шай скрупулезно, шай без буцер, оказывается, у них программа это, и давай так, если каждый биноец будет национальность биноец писать, или там он троиц писать, или я не знаю, там пишут. Лично вышли со мной на связь, они говорят царям четко, язина 40 тейпов душу ногчи щука. لازم بو حاجة صوت تايب مش مو تايب مش طبعا بين واي بيلت واي كورش واي تيك почти что цудозня мелч умгрой хара чуа шабер шей суили тайп миш то лазим лазим представь не это не абы кто теперь ученый шпук и сейчас из долго царский первый царский ну царский альча имперский политик из рам дигар цигар хадош дуем и назвали сейчас там техка гунардинар ши акинчи бенойчи мичкизши гунардни бош ат мавуинах би таган иших иохшол сагун цаха ишинт ибеш бол представь ди оqomar дахадош бусарнах хаду герт кош хаду басал гунардни цетилан хетя итиях моя сагуша нахчи вала лиша мичо вала хазал я чеченец я нахчи Сол сайтайпан це его шлился худленчу, уволился отдельно камду бог, я не пойму. Аудал мой настолько примитивным духос. Уайберш мабуй тасберш таямшин. Вадер. Цигар церц камел дина цаличинец. Хуна ох элн дат элн. Воматсал элнашис. Нах дабух балац элнашис. Дел возлор эл шудайшим. Нах чидушаша. Хадейш, Шудейш, как народ. Место, конечно, когда вот исследователи приходили примерно к каждому тейпу обществу, это общество называло имя своего общества. Но когда их спрашивали, кто вы по национальности, мы нахчи. Войнха, ну, сдадительно, сдаулаш и бертхилит херч, бет и нах. Ваша, она савшуа Айсау, Аль-Кавказ Алязин, вчера он был в эфире и рассказывал, я это в эфире рассказывал тоже, когда мы связались с лезгинами, и профессор Уш, точнее доктор исторических наук, профессор Умячуса, Лезгин Улиза, фамилия, кажется, он скоро, у него должна выйти книга, он говорит, мы и тогда, и сейчас называем и называли Нохчи народ Нахчар, это лезгины, Нахчар Ушаш. Он это подтверждает и говорит, это уже не первый раз. Мы и ролик, кажется, с тобой тоже публиковали, где лезгины говорили. Мы их называем Нахай Нахчия. Но все больше и больше, когда ты начинаешь глубокую историю изучать и показывать,
Оказывается, нахчи называли не только, как они пытаются сегодня рассказывать наши западные соседи, а называли многие. Мне и адыги сказали, кто вам сказал, что мы не все называли вас шашанами. Есть те, которые вас называли нахчи, и мы прекрасно знаем, и сегодня мы называем теперь только так вас. Кабардинцы уже так говорят. И только мы сами можем восстановить свое имя и возродить его. Я опубликовал пост, и Ихтани, Мартани, Раскоп, Чупхел, Скифский, захоронение, Карин. Да. Пост был он язина, комментарий, а знаешь, что воля? Оша, язина, хайм. Это Арстоевский или Мелхистинский кошмош, короче. Вы привыкли уже брать Арстоевский. То есть они не знают локацию, где нашли это. И говорят, если это рядом с Бамутом Бахцу и рядом в этой области, то это наши, говорят, Мелхистинские, Арстоевские захоронения и чеченцы не имеют отношения. Это, смотри, это абсолютно понятно, кто это пишет. Конечно. Это не Мелхи, не Орско такое, не напишет. Мы знаем, кто это. Мелхи никогда в своей жизни не были отдельно. Никогда. Всегда они были в составе своего народа. И Мелхи, и Тирва, и Майства. А сегодня уже эти дошли. Был в прямом эфире, он еще года 2-3 тому назад в нашем эфире приходил Чанти из прямых потомков. То ли 6-й у него, или то ли 7-й отец. И он ворцин, и он калар хавал шей дэх душаш. Шестепан Чанти ду эл. Цу и камел дэшя, и яхцаху шпитере, садэ хэнер, стаг вархуакэн. И он голгахила. Ой, ну теперь банш, он бахт, он даст, голгах, хоть Чанти ду бахт. Он охчит, он так думает, что дыну, помню. Ще уйт, 6-й бахцу, 5-й предок, а уйт, он никогда в жизни хил даст, голгах, бошляча. Ага, ты, наверное, это специально говоришь, как специально? А солнце родословный полностью, да, юйцом бацу. Хоть они идут, голдышица отношения. Но я хочу добавить, электро, на самом деле, что ангуш хайна, хоть они бона, и электро в конце приходит. Да, электро, ой, или не ангуш, да. Но я хочу... Балдыш, приход Тому, да, это реально есть такие моменты там. Да? Да, ты не знаешь? Да, я знаю, конечно знаю. То есть, это такие моменты, Башлам, балдыш, ну, ты понимаешь, это смешно звучит. Там момент какой, царь Будда, вот, неважно какая там, если башня стоит, сразу там комментарии идут, это наши. Ну, в этом мы должны понимать одно, что все, что говорится, делается этими людьми, абсолютно да. Воин зедадиш, да, мы знаем, кто мы есть, в истории, язин лячу, по крайней мере, то, что мы должны знать, мы знаем, что мы один народ, неважно, где мы находимся, Панкиси, Иордан, Исхай Дезервайн. Исхай Тулда, Цердичтер, это Шемали, Олк. Все это исчезнет мгновенно. Да. В момент, когда мы перестанем делить на микрогосударства и разводить внутренние. Издувая дохнарик пошла, мы вот этого не понимаем, мы постоянно делуш. Массан вежери хилгия, чуа Китай, чуа вежери бу, африкан, чуа вежери бу. Вой воуша, бахтхиливай. Султан, вой иш, вой свошел дешел, сагсан, вошел лелина дайма, цадешчунга, ходи лесом бахкой, вой гун куак бет бишку на акцане, дела бацак, вой бахтхиля. Надо над этим работать. Башхаля тейп наш, дояр тейп, ну шад дол тейп хазал дал, что хойдац. Арчал. Хор тейп анюхи, бюзан куанхи буай, хилла буай да иман. Это. Сюда нохши кам цахилди, что дал молахик ду, иншалл. Да, сам он сагата диш, да, дал эту бойло масер. Гурдуэ дал мола. Да, Масера. Вежри, Ибраим, YouTube чуахата, что его кацама, до YouTube чуах, умабает само. Хахат че, умш хахат.
Да, и еще что интересное, вы сегодня заметили, нет, не знаю, когда мы говорили про нашествие Тамерлана и уничтожение им государства Сим-Сим, вы, может, услышали, может, нет, Аухар Альдуцити Аязин, то есть это область ауховцев, где он спустился, там уничтожили несколько там улусов или как там, каких-то мест, Алязин Духцигда. Так вот, именно тот человек, который вчера мы обсуждали в своем эфире, начал рассказывать, и он, и другие сподвижники Красного Горшка, чтобы не подтвердить и чтобы сказать, это им очень сильно не понравилось, потому что в XIV веке получается, что ауховцы живут там же, где они жили сегодня. Это подтверждение того, что во времена Тамерлана ауховцы жили в этой местности. И когда они уже не смогли ничего сделать, они начали говорить, на самом деле, Аухар – это не Аух, говорят они, а Авар это обозначает. То есть авары жили в Ахцартике. Большей глупости я просто-напросто в жизни своей не слышал. Это что? То есть, само собой, и звучит, и правильно, это именно та область, где проживали всегда ауховцы. На всем протяжении проживали в этой области. Когда они туда перешли, в каком веке, 10-м это будет или в 1-м, вся эта территория, населенная нашими обществами, была ранее или позднее, без разницы. Но факт остается фактом, что там 8 или 9 или 10 обществ из Галанчурского района по своей территории, свободным землям ушли и осели. И ни один из нохчетейпов не препятствовал, не уничтожал их. Они прошли по территории, по своим территориям, по своей родине. И когда нашли свободные земли, вплоть до Каспийского моря, они осели и первые в этих местах как освоили. И на этот период, на данный период там не было ни Сюли не было, ни Разгунки там не было, и никого там не было. Так что я думаю, что как раз-таки это показывает многое. Но когда люди не хотят, чтобы, как говорится, некоторые владели этими землями или оправдать, или сказать, что они пришли, они выдумывают. И такие нелепицы. А в источниках четко написано, что он вышел из этой области именно через Ичкерийские, имеется в виду Ичкерийские горы, и часть пошло уничтожать общество аухаров. Ну уж точно не аваров. То есть после ичкерийских лесов сразу это мог быть только аух и идентичное звучание с ауховцем. Так что вот такая вот, как бы, кроме Шихмурзы Акосского, который в 16 веке оказывает, тут еще, оказывается, во времена Тамерлана ауховцы жили там, где и живут. И почему-то я вполне думаю, что эти земли как раз-таки входили в государство Сим-Сим, а не входили в другое какое-либо государство. Хатта штуй, шусем дует, адишит ашу, ты агдо алхиеты шунц. У нас завтра будет Инстаграм, эфир еще, я надеюсь, по крайней мере, постараемся сделать эфир. Есть вопросы по Ютубу, по Инстаграму, по Ютубу, по Фейсбуку, Ибрахим? Ассаламу Алейкум салам. Слушай, Дахатор, да, если, как они говорят, у них есть свои факты, там, свои аргументы, свои башни, сплетни, там, примерно Халот свой и Джурджух Калёца канал. Рекламе Шварц. Дзурдук канал сейчас очень много. Какой именно? Ну, и Нарнийский. Все, Дзурдук Кингуш? Да. Я Шварц просто. Короче, я вот вообще смотрю их чат. Короче, они, знаешь, как там живут, короче, Воушьеца. Махт ёкше, Ош хаздается, холи Воушьеца, ой, древний дуэ, я дуэ бог, Воуши и документ, да, сабя слушаешь. Но почему-то они со своими аргументами, со своими
Все в древности, у них все башни ихние, все земли ихние. Если они нами довольны, почему они не идут в этот эфир и не доказывают? Вот вопрос. А очень просто, потому что одно дело, когда ты друг другу вылизываешь, точнее, подлизываешься и говоришь: о, да, мы такие, о, да, мы такие. А другой вопрос, когда тебе говорят: послушай, а где вы такие? Кто вы конкретно в данной ситуации такие? Где это сказано? Когда ты подвергаешь сомнению, когда ты показываешь лживость данной информации, когда ты проводишь контраргументы, ты начинаешь, это же не так, понимаешь, взять, скопировать, ставить и отправить ссылку. Там нужно говорить, там нужно показывать свои знания, ты должен непосредственно показывать автобиографические данные исследователей, где они их взяли, в каком месте они взяли, достоверность проверять, есть ли это компиляция, нету, какие археологические данные есть, допустим, если подтверждение в данном вопросе. А просто так, вахен, это, знаешь, есть такая пословица, вроде бы, ты помнишь, нет, не знаю, в советские времена была такая поговорка: петух хвалит кукушку за то, что кукушка хвалит петуха. Басня, кажется, это была, если не ошибаюсь, оговорка или басня. В советское время то же самое, когда они друг друга сидят и хвалят. То есть они мне упрекали меня в том, те люди, которые особенно писали в Ютубе, пишут много комментариев, они говорили, и каждый раз, когда я хвалил там или говорил благодарность там балкарцам, карачаевцам или нашим братьям адыгам, они говорили: вот ты, короче, перепрыгивая нас и хвалишь, неблагодарные вы, вот вы нас не хвалите. Вот прямо я тебе говорю то, что мне говорили. Я говорю: послушай, я говорю, а почему я должен хвалить вас? Я не могу понять, с чего вдруг я должен хвалить вас. Я просто пишу определенную статью, где там, допустим, балкарец очень хорошо отзывается о чеченцах. Балкарец не чеченец, балкарец имеется в виду, у нас нету одной крови, у нас нету одного языка. Но балкарцы там когда-то балкарского дедушку там спасли во время депортации чеченцев. И они там, он стоит на Чегеме и принимает, говорит, всех чеченцев отвезу бесплатно. Когда чеченская семья подошла, но эту историю я опубликовал у себя на канале, я поблагодарил балкарцев: зачем ты лезешь туда и говоришь, почему ты других хвалишь, нас не хвалишь? Зачем я должен хвалить своих ауховцев, которые в Первую Чеченскую войну приняли всех, кто пришел к ним, до тех пор, пока у них негде было кого-либо заселять. Убивали последних коров, кур, кормили своих, хотя они сами живут сегодня в угнетенном положении, имеется в виду, не могут вернуться в свои родовые земли. Они живут намного беднее, на самых лучших, крутых местах, на рабочих местах, имеется в виду. Их не ставят. То есть административные ресурсы в остальных местах их не ставят. Если там какие-то средние самозанятости у них есть, но на крутых должностях их нет. Точнее, это и есть принижение, то есть даже в своем районе. Я к чему это говорю? Несмотря на это, они все сделали. И ни один раз за все эти 20-30 лет, уже 30, 94 и 24, 30 лет, 30 лет ни один раз, ни один ауховец, ни один акинец, ни один кто акоковец никогда не сказал: мы вас приняли, братья, благодарите нас за это. С чего это вдруг они будут говорить? Это же один собственный народ. Зачем им говорить? И когда начали упрекать чеченский народ: вот мы вас приняли на ваши... Духваха Абдурахманов сказал абсолютно верно, да, Гештуацу, он сказал самые золотые слова. Он сказал: мы не были беженцами у вас, мы были на своей земле. Эта земля как раз в тот период была спорная, где этот лагеря стояли, палаточные лагеря. Я не говорю о тех, кто уехал вглубь, которых было меньше, чем тот, кто проживал в палаточных. Все, кто проживал в палаточных лагерях, они проживали на своей земле, в Чечне. В то время это была еще спорная территория, принадлежавшая с 1929 по 1934 год, принадлежавшая исконно чеченцам. И они сами добровольно присоединились. Понимаете? И до 2018 года, до этих митингов, всего остального,
опять же, 77 тысяч гектаров ради братства спорных территорий оставили Ингушан. И почему мы после этого должны говорить, мы вас приняли, хадик болшат. То есть этих моментов очень много, когда ты начинаешь говорить, я всех их без исключения всегда им говорил, послушайте, я человек очень добродушный, я со всеми говорю очень мягко, добро, приходите, я вас выслушаю, выскажите свои аргументы, я вам выскажу свои контраргументы. Причем все идет в рамках братства, культурной дискуссии, научного, как говорится, научно-исследовательских работ, аргументированно. Давайте. Вместо этого они говорят, вот мы говорили Башламу, он нас заблокировал. Да, кого я заблокировал? Я всегда блокирую только одних людей, которые матерятся и все. Остальные, вот смотрите, Telegram-бот, любой человек, здесь же они тоже пасутся. Я видел, здесь есть и эти потомки, эти анунаковские, дебилоиды тоже заскакивают, выслушивают, вырвать из контекста что-то. И вы думаете, здесь их нету? Конечно, есть. Однако вопрос в том, что ты можешь сказать против конкретно аргументированных, достоверных источников. Ничего. Потому что на каждый твой один лживый, как говорится, вопрос, выдумку твою, могу 10 контраргументов привести и показать, что ты не прав, что ты на самом деле лжешь. Большое. Таким образом докажешь. Поэтому, конечно, они не придут, им же проще, знаешь как, это как тебя оскорблять. Я видел много постов, которые мне присылали про тебя особенно, где они начинали утверждать, что чуть ли суперагенты, которые вместе работают, которые на одну контору, где нам платят и все остальное. Но я в жизни, как говорится, тебя ни в одной конторе не видел. Ты пришел ко мне в эфир впервые, если я не ошибаюсь, года 3 тому назад это было, если... Да, кажется, года 3 тому назад. Я тебя впервые увидел там, ты не мой односельчанин, я тебя знать не знаю, честно сказать. Ты мой подписчик, и когда выстраивают целый ряд каких-то масонских заговоров, что тебе платят, это платят, там 3-10, то у тебя какое-то название Бувейсара, то ты какой-то там другой, фотографии твои ретушированные, не ретушированные, уголовные дела. Мне зачем эти вафли нужны? Я понимаю, что люди просто-напросто, если не могут тебе аргументированно с тобой говорить, будут приписывать все каналы и всю лживую информацию и про тебя, или про меня, или про кого угодно. За эти годы я уже столько всего увидел. Поэтому четких аргументированных фактов, когда у тебя нету, конечно, проще оскорблять, унижать, говорить того, что никогда не было. Вот. А так... Что? Ты же видел провокацию, которую они сделали с русскими националистическими, так скажем, этими каналами, да? Вот коротко, за момент я лишу, что интересно, когда тут нету политики, сразу бахшер. И ингуш дурзу группи, сучуаха дуалой дауд цаад минушин, магомед джентамир акид цаад минушин. Возьмем два этих админа ауслаш. Дуалой дауд аллак водило дауд ушин, джентамиру аллак джентамиру вачу фарги ушин. Один работник ЦП, отдел ПО ушин, Назране ушин, из шоуми Краснодара ушин, из опер ушин, ЦПшник ушин. Два силовика сидят там и оскорбляют чеченский народ. Мухечина. Да уж. Я, к сожалению, похвастаться такими данными не могу, поскольку не знаю. Я знаю, просто худу хам башлам, мне вот соцсеть куда я башлам, голая, потом я в жизни не могу представить, чтобы наш какой-то силовик эдал был. Наших насильников заставишь этим заниматься или читать. Целый, представляете, ЦПшник сидит, создал группу, он нас как-то пытается оскорбить.
Я, честно сказать, скрин только видел этих из Яйтнагиаца, то, что ты говоришь, Дзурдзука. Мне скрин кто-то прислал, чтобы я якобы опроверг его. Но в Телеграме я почти что в этих не бываю. Точнее, в Телеграм-чатах, ботах я не бываю. Единственное, где я бываю, это вот здесь, на своем телеканале. Сюда они заскакивают, тоже начинают писать. Очень многие сюли заходить начали в последнее время сюда. И мне оставлять комментарии здесь тоже успеваю убирать быстрее. А так я не лазю, я не знаю, в Телеграме я не сильно, как говорится, искусственно заниматься и смотреть их каналы. Но я видел Ингуш Дзурдзук на Инстаграме. И чем, я не знаю, если это те же самые люди, что и в Телеграме, то занимаются они противозаконными деятельностью, где оскорбляют, в прямом смысле оскорбляют ночью народ. Я надеюсь, что как кто бы то ни был, допустим, есть такие статьи, которые делают чисто научные, пишут, что касается Вейнахского Нагорья, Чечено-Ингушского и так далее, то на всем протяжении, начиная от смежных с Дагестана областей на востоке и кончая Нагорной Ингушетии на западе, распространены особенности в языке, которые мы должны признать весьма близкие и, может быть, даже целиком относящиеся к ингушскому языку. И снизу написано: галанчурский диалект, несомненно, ближе к ингушскому, чем к плоскостному чеченскому. То есть люди, которые занимаются на протяжении долгих лет, сразу видно, что эти статьи написаны не простым человеком, эти статьи написаны научными работниками соседнего региона. У нас ни один в Академии наук, у них попроси что-нибудь. А у них целые компании, которые сидят и работают в этой области. Так что я, честно сказать, не понимаю. Вроде бы своя республика, вроде бы свой регион. Никто их порабощать не собирается. Никто, как говорится, на их ничего посягать не собирается. Наоборот, Нохчиш по-братски отдали 77 тысяч гектаров земли. Куда еще больше быть братьями, Алиш? Куда еще больше? Хотя мы знаем, что на многих из этих сел живут чисто Мелхи. Мелхи — это Нохчи, Тухум и Тайпы. Или Уарствай, или Тирвай. Мы знаем, что это все наши чистокровные Нохчи. Reiz Элдош Орстагом Саверюан прошла. Да, ну, Бадыгдич, видишь, тот же Джамалай, который заходит в эфир, когда я ему предоставил, говорю, в чем ты не согласен, вот документы. Я абсолютно, говорю, не имею ничего против. Да, вы в этом плане правы, но проходит неделя, ты заходишь к нему на канал, именно не тот канал, тут ингуши, а к нему на канал, он публикует фотографию, где часть чеченских земель, которые вернули после кражи, он пишет, это моя родина Ингушетия. Вот сегодня он признает, что документы все по закону, а завтра он публикует карту, в которой часть Чечни входит в Ингушетию. Общаешься с ним, он абсолютно адекватный, ничего плохого не говорит. Но его посты заходишь, он показывает Галанчурский район, точнее Серноводский район республики Нохчичуя, он показывает как ингушские земли. Вот как понять этих людей, скажи? И когда я фотографирую, показываю, говорю, это фейк, сунул, дунята, мелбул, чикиндеш, або, чеченский, уняден, ты собираешься делать, юха питан диаштуайн, арду вождубу, стабильно. Так? Божий одуванчик, Божий Бог, ну, добрый Бог, а потом оказывается, что где-то как-то
они публикуются. Правда, его за то, что один раз мы прикалывались, сказали, что Джамлет прислал донат. Ой, за это они его чуть не убили, короче. Это была хорошая, конечно, шутка. Он очень сильно пострадал от этого. Дошло, и мысль, он вообще хазнам, да? Да, он в прямом эфире, как раз мне в то время еще отправляли поддержку, донатили. И когда я зачитывал пост, благодарность, где я зачитывал благодарность, я говорю, Баркала, ДРСХ, туда-сюда, всем, кто задонатил. Он написал с приходом, дошел донат до тебя, я отправил. Я знаю, кто это написал. Да, все, дошел, ДРСХ, дал Сидуэла. И в этот момент там сидели стукачи нарнийские, сикофанты, короче. И они этот момент его заскринили, обвели красным маркером и закинули на свои паблики. Сказали, вот ингуш, который донатит там, типа, врагу нашего народа, Башламу. И после этого... Son vecāki cilvēki sūtādēja, ginza, هو صنخ جملة ده أساس صنخ تليجرام شو كل قناة خلاص вроде бы царь ما адекватно он башлам. Нет, ты не понял, о чем я говорю. Он очень адекватный человек. Я не спорю, я же не говорю, что он неадекватный. Как раз таки он адекватный человек. Проблема в том, что, являясь адекватным человеком, он все равно при публикации публикует именно то, что они говорят все вместе. В этом проблема. Я же не говорю, что он неадекватный. Еще какой адекватный. Нормальный, добрый человек. Он причем приезжает в Чечне, работает. Он выходит в прямой эфир, общается в Инстаграме. В Ютубе и в Инстаграме он выходит в эфир. Ну, по крайней мере, борщал им бершумю. Делаю, вообще я лучше цещу, вообще мне не дается, что гадал документ, обвешство, он зачитывает архивные документы, мы с ним спорим и не всегда во всем согласны, но чем я борщал, чую, она будет дыха, цадена, цадяцу, нанна, цадяцу, хотя чума вельна бы... Да, цанна лечваться, хотя и чума вельна бы... нападать, свой беззлой хулгу, несмотря на это, он показывает, он доказывает то, что он не трус, не падла и не предатель. Но высказывает свое мнение. Я не говорю, что он прав, но, по крайней мере, двинул мадайцинга и дикду. Цанна ямарт бо, кунон ямарт влаваться, он человек приходит и показывает. И все. Сегодня нас очень много, даже я удивлен, несмотря на то, что 2.48. Ибрахим, сколько человек у нас в Ютубе? Ну, смотри, Маш, почти что 60 человек, мы, откровенно сказать, сидят и по-братски и интересуются своей историей, своей родиной. Ничего, братья и сестры, поверьте, многие вещи, которые неизвестны в самых горячих новостях, топовых, самых крутых телеканалов, и даже то, что может быть в ближайшее время, многие люди не будут знать. А мы вас предупредим и доведем до вас, потому что тот, кто хорошо знает свою историю, он может предсказать многое, что произойдет в будущем. Так что подписывайтесь на наш канал, приглашайте все больше и больше подписчиков. И без разницы, с какого это региона. Осетия, Дагестан, Кабарда, Ингушетия, Грузия, Армения, Азербайджан. Подключайтесь, подписывайте, рассылайте наши рассылки, отправляйте и приглашайте нас к нам больше. Ну, сейчас, братан, YouTube работает нормально. Работает нормально. Это, насколько я знаю, он не пашет на компьютерных устройствах. То есть скорость снижена. А так в Инстаграме, точнее, через телефон работает просто бомба. У меня никаких проблем нету. Не лагает,
Dostum, кстати, речь ордала без какого-либо финансирования, просто ручную, أي أخشن سانح أي مصهم سانح بوابش عشوة بقى فинансирование خلاص مسين تخير قناعي بس Да, ما вот بقى تعيري мама, сон язык башьё кумаяцер. Сболшил ца MacBook Air сон единственный, потому что и ца iPhone Air. Вот эти две вещи, которые мне усилить работу, просто хакарчу выбивать осо. Не тянут. Через каждые полчаса телефон чувак еще. Вот эти две вещи, которые мне именно нужно было. И не меньше 256 гигабайтов, чтобы было. Слишком много документов и материалов. На MacBook один раз купил, и в ближайшие 10-15 лет я ремонт я сам уезжал. То есть у меня был этот аппарат, даже не такой быстрый, как был раньше, но он у меня через 13 лет уже полностью накрылся. Асбах, в принципе, я знаю их цены, Airsun Тонкеник. И это то, с чем я смог бы даже в кустах работать. То есть вахет. Конечно, нету финансирования уже, да, нету. Ни финансирования нету, ни черта нету. Donation собирается все меньше и меньше, то есть за 5-6 часов наших эфиров даже, которые раньше были, можно было раньше собрать хотя бы 2-3 тысячи. Халх, это в лучшем случае, там можно было иногда даже 5 тысяч сорвать. Это в месяц можно было 7-8 тысяч сорвать. А сейчас за 3 дня, это недельная работа, так сказать, ты собираешь, если в лучшем случае соберешь там, 1800 или 1900 рублей. Ты представляешь, сколько мне нужно работать, чтобы купить MacBook Air или даже купить iPhone Pro Max 256 гигабайтов, который стоит 106 тысяч. Это где-то 207 тысяч мне нужно, чтобы купить и то, и другое в лайтовой версии. Мне, чтобы эти деньги заработать, нужно проработать где-то, я тебе скажу, 3 года надо проработать, чтобы купить только вот эти вещи, если я не буду тратить на книги, карты, ни на что. Так, а какой не будешь есть, пить, пить и завязать живот и все остальное. Так что как-то да, конечно, сложно, трудно, но удивляются. Пытаемся прорываться, пытаемся. Будем пока пашет, будем работать, мама. Усиление дела, вот мы же говорят, там чуть ли не Дэйв Чикиндезович сказал, что я, допустим, ФСБшный блогер, что чтобы мне не платили, а платили прямо ему, и он будет делать лучше работу, чем я. Я, правда, не знаю, где эта зарплата у ФСБшных блогеров, где они получают. Если ты знаешь, где, подскажи, или где там Кремль мне платит специально, там Владимирович там тоже говорил вроде бы, что мне там Кремль платит, что Сурков, я работаю на Суркова. Бедолага Сурков, который сам уже в принципе нигде не работает, оказывается, я на него работаю. Потом я, оказывается, работаю на Рамзана Кадырова, который, в принципе, дела нету ни до меня, ни до кого, он занимается своими государственными делами. И вот так поехало. Так что, честно сказать, финансирование, я не знаю, где получают зарплаты. Наши меценаты, 1-2 человека к ним обратились, Мухаммад, сказали, нужно было чуть-чуть, подержать. Было бы хорошо. Сотрясающий воздух люди, конечно, тоже были, которые говорили, сейчас сидите, халилорю, проблем, но это сотрясание воздуха тоже закончилось. Ну, они, поступили как настоящий Эрдоган. Сотрясать, и как вентилятор гонять воздух они могут, а остальное, конечно же, нет. Так что, если бы, знаешь, в чем моя ошибка была? Надо было мне диктором взять красивую 22-летнюю блондинку или шатенку, или брюнетку, понимаешь? Если бы я ее посадил делать эфир, даже вот на своем историческом блоге, наверное, месяц через 1,5
если не меньше, у меня были бы все технические гаджеты, которые могли бы привести нашу работу в порядок, точнее, мою работу в порядок. Но, к сожалению, это, конечно, ирония, это сарказм, это смех и грех. Баклан, тебе нужно подраться с драгами, во-первых. Ага, Потом познакомиться с Венгами. поехать нет, знаешь как? Нужно поехать в Дагестан на море, на побережье подраться с кем-нибудь из соседних регионов, и чтобы это засняли обязательно кто-нибудь из наших северных друзей. То есть, чтобы полный фарш, чтобы был, понимаешь? Конечно, это хайповая тема всегда, я не знаю, честно сказать. Я вначале думал, что когда вначале поступал на исторический факультет, я думал, что в то время все мечтали перейти на юрфак. То есть юридический факультет, все хотели быть то ли там прокурорами, то ли адвокатами и так далее и тому подобное. Или пойти где-нибудь работать в РОВД и УВД. У нас это еще в тот период. Такая работа, где много платят. И все, кто не получался поступать на юрфак, направляли его на исторический факультет. То есть они поступали на истфак, а это было уже, как говорится, история, юриспруденция. А можно было на втором-третьем курсе, можно было перевестись, если у тебя есть хорошие подвязы. В тот период, по крайней мере, раньше было так. Можно было перевестись на юридический факультет. И ты знаешь, у меня всегда, вот, как говорится, вы знаете, у меня всегда была мечта. Мечта вот в детстве бывает, когда ты маленький ребенок, выбираешь себе профессию. Я всегда хотел быть адвокатом. Мне казалось, что это самая благородная профессия. Они всегда защищают несправедливо угнетенных людей. То есть вот у меня такое понимание было. Вот кто такой адвокат. И, само собой, я тоже думал, поступлю на ИСТ, потом переведусь. Ну, когда я начал учиться, так получилось, что Всевышний так получилось, что я посмотрел один фильм голливудский, не самый лицеприятный фильм, и я увидел, как некоторые адвокаты работают несправедливо. А я человек мнительный был на тот период очень сильно. И я решил, это не благородная профессия, останусь я на своем историческом факультете. Чем больше я учился на историческом факультете, я узнавал свою историю, я уже смог непосредственно заниматься общественной деятельностью, я занимался правозащитой. То есть я был председателем комитета по защите прав студентов и так далее и тому подобное. Точно так же я занимался в тот период еще на нашей территории, и не такой была организация «Мемориал», еще какие-то правозащитные организации различные. То есть я был везде, где нужно было. Работал очень тесно с правозащитниками, занимался многими вопросами по этим делам. В тот период еще, когда я учился, это были нелегкие годы, студенческие, 2002, 1, 2, 3 года. То есть шла война, вторая. И когда я начал изучать историю, передо мной начали становиться многие картины, точнее, карта современной политики. Начал сравнивать, делать анализ с тем, что было раньше. И я начал видеть проблемы, в чем проблемы нашего народа, нашей истории, нашей государственности, в чем ошибки, как их можно было исправить. Точнее, пытался исправить. И я начал доводить до людей, пояснять людям. Можно, конечно, быть хорошим психологом, настраивать людей, чтобы убивали друг друга. Обычно такие вещами занимаются хорошие, точно уничтожение политических оппонентов. Есть такое понятие в политтехнологии, то есть смешать человека с грязью, чтобы народ перестал ему верить, и у него пошли рейтинги вниз, и не выбрали его. Или же поднять человека. То есть все эти вопросы, политтехнология, пересечение с правозащитой, пересечение с историей, и ты наглядно понимаешь, в чем же можно было реально помочь своему народу, помочь своим, так сказать, сверстникам. Работаешь, и так получилось, что в 2018 году на
протяжении определенного времени работал и в государственной системе. Потом в 2018 году я столкнулся с этой ситуацией. И опять же, хоть у меня еще два высших образования и среднеспециальное техническое образование, 3-4 диплома, но, несмотря на это, мне понадобилась история, чтобы я смог сделать что-то полезное не себе именно родному, а помочь многим нашим людям, чтобы они рассказали своим детям тут и истории, и культуры, и адаты. Начал ковыряться, начал все больше узнавать нашу историю, традиции, культуру, башенные комплексы, петроглифы, символы. Начал их изучать, сравнивать со всеми древними, как говорится, государствами. И я понял корень зла. Но, к сожалению, с чем бы ты благородным ни занимался, ты сталкиваешься с какими-то техническими проблемами, которые возникают на протяжении твоей рабочей деятельности. Вот. Если вдруг, я не знаю, как будет, вроде бы в последнее время говорят, что Инстаграм в России разблокируют, по крайней мере, идут такие разговоры. Если даже заблокируют YouTube, то Инстаграм в любом случае хотят разблокировать. Не знаю, насколько достоверно, по крайней мере, официальные СМИ вроде бы говорил, и пресс-секретарь президента России об этом говорил. Возможно, чуть-чуть ситуация может измениться в лучшую сторону, я имею в виду в моей работе. Почему? Потому что, может быть, получится так, что мои, особенно те, кто проживает, и молодые ребята, которые за границей поддерживают нашу работу, они смогут как-то поддержать. Наши местные, к сожалению, аудитория местных – это взрослое поколение, это взрослые люди, 50-60 лет. Они сами такие же, как и я, то есть халбокшмуш. И, конечно же, есть определенное небольшое количество людей, которых бы я реально поддержал. Это братья из Википедии, братья из Телеграма, имеется в виду, вот не так много. То есть ребята, которые реально заслуживают, которые бесплатно работают, никто их не знает, но и днем, и ночью. Братья, которые работают в Фейсбуке, вот им или чем-нибудь их поддержать, показать, я не знаю, или купить что-то. Это, это такие элементарные вещи, после которого ребята бы реально поняли бы значимость того, что они делают. А значимость просто великая. Вы не понимаете, пройдет 20 лет, 30 лет, насколько сильно это нужно будет нам. Мы оставляем определенный кусок истории, реальной истории во всех социальных сетях, книгах и всем остальном. Значимость, тот, кто не понимает, как говорится, всего этого, к сожалению, через 10 лет будет говорить, про нас плохое говорят, ой, жвап далцавац, ой, годыешь, дадишь, мадари, айдло, поддержать и мои проект. Знаете, возможно, может быть, и власть бы поддержала бы. Возможно, опять же я говорю, если бы кто-то лоббировал эти интересы в них. То есть, если бы я был или там кто-либо, кого вы обвиняете, были реально во властных структурах, поверьте, эти люди бы не нуждались бы в поддержке. Не нуждались. Почему? Потому что они бы лоббировали, они протягивали бы проекты, им бы было бы финансирование. Ну, я, насколько знаю, вот парень, который до этого зашел сюда, я его знаю, других парней я знаю, их всего лишь 5-6 человек. Одному скинули всеми силами, купили еле-еле один телефон, другому там что-то другое. Это своими силами, понимаете? Есть возможность, нет возможности. Это, конечно, очень плохо, и вот этой культуры поддержки своих исследователей, блогеров, их нет. А может и есть. Но чук исполчроха, когда ты говоришь, ты не осилишь меня, если я начну с тобой враждовать больше. А на самом деле они распространяют и делают больше зла для нашего народа, чем сами представляют. Просто это все, этот фейк, или рано, или поздно станет, естественно, всем известным. И лучше это сделать раньше,
и самим тихо уйти, перестать лгать. Этот мыльный пузырь рано или поздно лопнет. Но когда об этом будут знать все, есть те, которые их называют, как же, имиджмейкеры. Эти имиджмейкеры порой могут привести человека в бездну своей собственной алчности, глупости и бездарности, нежели чем поднять человека, помочь ему реально в каких-то хороших вещах. Вот. Эти вещи нужно понимать. Кто-то понимает, а кто-то не понимает. Başlama deši orada zaten inzeli damšan momenti yüksek вкистите канал мой özgün Instagram čo. Гина. Мелники. Разные. В кистете Он заблокировал меня. Да? Я в блоке, да. Короче, сообщи Instagram čo хуш молодцы. Es un VPN латош чувал везендера проблематично хейцу. Так, تعميت ناس ونصلك ناس ونقوز حصورتو так 11 канал ду يو описание гуш что за превью хаялок as посты так оскорбляет русских дагестанцев было хархудути нейросети месте уже уэлэюсу чувалосу вообще сюри бючвацец до история чеченцев что один канал дуюс يسوري بحث استحقاق حقيقين يغاسقي وات يغلغي بحث حقيقين تعالى حقيقين просто чувак она даже сам записина выложили это в кистете в описании написали то что я кого-то оскорбляю это ну что заинтересовалась по-видимому да нахмуря потом думаю давай он что ты комментарий что интересно, наверное, Цуцига. Я лично знаю патриота, я клянусь, я сегодня передам этого Магомеда патриоту, если он с ним разберется, Бог, короче. Ой, приход, представьте, паблик, который кипит на чеченофобскими постами, там появляется какой-то нерниц и говорит то, что он меня передаст патриоту, представьте, То есть напрочь отсутствует логика вообще во всех смыслах этого слова. Да. Ну, буди добав. Ибрагим Бог, сам видел, что обошла. Это сурта уатенца, рисованный. Ибрагим? Сумуш, админ YouTube канала. Эмат, сумуш, Ибрагим. Вот, Вася, ты же знаешь случай с группой чеченцев Дзудзуки, там ее обвинили в нацизме, национализме? Я не знаю, Уша, я не подписан на него. Короче... Телеграм Цабаха? Да. Я же в Телеграме почти что самому отсаргарюсь, а я не подписан на него. Короче, момент мой. Что там случилось? Момент. Да, слышал, мне присылали скрин. Был некий Ильяс Сайдуаев. Хороший пацан, моделей в законах о налогу, он работает с русскими людьми, да и русской национальности. У него там все отлично было, все нормально было. Он там чисто сидел, обсуждал наши исторические темы. Потом я вот замечаю, заходят какие-то неизвестные люди. Прикинь, заходят русские в этот паблик. 2-3 человека максимум. Но ты же понимаешь, что русским не должен быть интересен наш чеченский паблик Мадардич, что он даже что он это паблик не показывает же рекомендации, как в YouTube. Это я чувствую что-то неладное, где-то нас пропиарили, или шахукса, короче. И эти люди сразу начинают оскорблять нашу нацию, религию. Вот эти 3 человека, которые зашли. Мы их терпим, и блокировать боц отспеш, короче, игнорить боц отспеш, а что-то. Потом Ильяс этот Сайдуаев не сдержался, Мадардич. Он просто не сдержался, он начал такими же оскорблениями против них кидаться. И короче, мы там всех блокируем, закрываем чат, короче, и все, мы про это забыли.
Потом через день мне присылают скрин, то, что нас типа выложил какой-то сайт, точнее паблик многонациональный. Это русский паблик, сейчас угенты бацуш модердич. Это чудихно шуэл. А там прям конкретно уже фашиш нацакет, а то он доцик, дек доцик, массомат и ази нацак, короче. Или оставляем угроши, это прям конкретно. И заскринили именно тот момент, тот промежуток, когда зашли вот эти 3 человека туда. Понимаете? Когда просто этот Ильяс ответил вот таким же образом. Я сразу пытаюсь... Провоцировали и заскринили, я правильно понял? Да. И самое интересное, что это моя самая большая ошибка в этой телеграме. Почему? Потому что я привык к тому, обычно я привык к тому, все скринить, а вдруг понадобится будет. Вот когда я заходил в один аккаунт, который там писал, точнее оскорблял нас, я там замечал 0.6. То есть 87.06, я не помню. То есть название примерно было ингушским. Ну, то есть не ингушским, а норнийским, я только достичь. Я забыл заскринить. И момент в чем, прикол в чем? После этого и пост Йоцар, они жестко начинают давить на этого Ильяса. То есть уголовка, киек дуется, короче. И в комментариях этого многонационала пишут ингуши. Вот этот паблик что? Хотя мы этот паблик нигде не афишировали, и юич дайцертко, цертко чухисный бог, шума дюич дайцертко, мы от себя этот паблик не показывали. Короче, я так понял, у вас там какая-то Санта-Барбара, вы какие-то, диспуты шотландские, разборки устраиваете друг друга, Вы хотя вообще чем вы занимаетесь, я не могу понять. Я просто говорю, вот сейчас я просто не хочу, мы в 4 утра как-нибудь поговорим об этом, но я просто хочу понять, я могу понять дискуссии в области истории, это можно понять, какие-то взаимоотношения я могу понять. Но, вот сидеть часами, днями, кого-то сторожить, чтобы потом спровоцировать. Я рассказывал вам и говорил, как меня провоцировали. То есть, как вырезали. Но я всегда подстраховывался в том плане, исходный материал, благо Ибраим всегда сохранил в Ютубе, даже если они вырывали из контекста, я мог показать полный ролик по этому вопросу. Поэтому всегда говорю и призываю только к одному. Всегда. Не забывайте, что непосредственно незнание закона не освобождает от ответственности. Поэтому нужно знать, нужно беречь себя и, конечно же, без всякого преувеличения остерегаться всякого рода мошенников. Никогда в жизни, кроме одного раза, меня, как говорится, не пытались подставить. То есть один раз меня пытались подставить. Как раз-таки наши норвежские друзья, отправив вырезанный из контекста ролика мой материал, дружелюбную для них Осетию. После чего, конечно, я телеграм-бот отправлю обратной связи. Когда я написал осетинским блогерам, большим пабликам, что все это не так и что это все вырвано из контекста, объяснил, как все было, они сразу же удалили и сказали: мы никогда не были на вас не подписаны, мы не знали, о чем вы говорите, просим прощения, но хотим довести до вас, что по всем осетинским блогам вот эту новость скинули ваши братья ингуши, и они прислали эти ролики. То есть они скинули, в тот период скинули еще. Был такой паблик, как Алания 06 и так далее, тому подобное. Такие паблики были. Они скинули, пытались подставить. Хотя, еще раз повторюсь, как можно пытаться поставить человека, который занимается историей? Вот что здесь такого? Когда-то был в историческом периоде этот процесс или тот процесс. Но 200, 300, 500 лет тому назад. А то, что ты прочитал
и проконстатировал исторический факт, я думаю, не стоит, конечно же, это выводить на сегодняшние современные реалии. Так что, уважаемые друзья, наверное, на этом сегодня мы, как говорится, закончим свой прямой эфир. Всем огромная благодарность вам за то, что вы сегодня были с нами и за то, что задавали вопросы, что Масана Дейрес Хил, Масера уже Юрий Дикахил, или Биздек Алиорил, да, это было. Если не забывайте подписываться, не забывайте приходить. Огромная благодарность моим друзьям, которые и реальным братьям, которые задонатили сегодня, поддержали. Это 3 человека, которых перечислил. Подписывайтесь на наш телеграм-канал, приглашайте больше зрителей, подписывайтесь на наш инстаграм-канал, особенно YouTube-канал. Заходите через VPN, нажимайте на колокольчик. Завтра мы обязательно с вами, наверное, если получится, в пятницу мы проведем эфир в Инстаграм. Face of face, как говорится. Будем друг друга видеть и общаться. Готовьте вопросы. Или будем в Ютубе. Ну, и в Ютубе, и в Инстаграме завтра будем. Так что, мои подписчики, заходите, готовьте вопросы и задавайте. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Адекювел марш айв.